Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо, что в это воскресенье вы на волне шума и готовы пошуметь и пообщаться, конечно, в чате трансляции, в комментариях и обсудить то самое главное, самое важное, что произошло. И происходит с нами каждый раз. Есть вещи, которые нужно подсветить и прямо которых нужно шуметь. И я очень рад, что вы разделяете вот эту позицию в комментариях и высказывайтесь честно, открыто по поводу того, что происходит. Всем большое спасибо, что уже поставили лайк. Традиция, никто ее не нарушал. Напишите в чате трансляции или в комментариях, если смотрите в записи, откуда вы, какая география у нас сегодня этого воскресенья. Кстати, последнее воскресенье апреля месяца. Дальше май. Май. Нас ждет новая решающая неделя, представляете? Об этом сегодня заявил Рубио. Его заявление мы немножко позже рассмотрим. И, конечно, да, проанализируем, сопоставим. Потому что вечер перестал быть томным, целый день тишины в телеграм-канале Шелест. И как бы вот вечер по-настоящему важен. Потому что главы дипломатических ведомств России и Соединенных Штатов Америки вышли с заявлениями в интервью в публичную плоскость. Будем это рассматривать. Также еще пройдемся по разным событиям, новостям и отголоскам дня вчерашнего. Это тоже очень интересно. Нашли человека, который может прочесть по губам, чего ж там они, Трамп и Зеленский, на стульчиках как бы говорили друг с другом, как Макрона отшили. В общем, об этом во всем будем шуметь и не только. Традиции никто не отменял. QR-код, который вы видите прямо сейчас, это возможность ворваться на экран с вопросом, предложением, мнением. Спасибо большое, что пользуетесь суперчатом, если есть такая функция конкретно у вас. Это большая благодарность от меня. Спасибо большое. Ваши вопросы, они будут закрепляться. Ваши вопросы, конечно, вне очереди. Очень благодарен всем за то, что вы меня поддерживаете. Конечно, не обойдется и без вопросов ко мне лично. Почему каждый раз вопросы ко мне звучат? Потому что их очень много, и на все отвечать не успеваешь, поэтому вот как бы, да, вот дозируем порционно. Но сегодня еще одна будет очень интересная рубрика, она будет в конце. Она называется «Колобок наш, куда мы катимся». Ну, такое незамысловатое название. Люди в телеграм-канале Шелест видели, что я опубликовал такую почту-предложку. И действительно откликнулись, и некоторые пишут о своей жизни, о каких-то вещах, с которыми сталкиваются, подсвечивая те вещи, о которых не принято говорить в политических эфирах или как-то в политической журналистике. Очень важная на самом деле рубрика. Сегодня такие две коротких истории я вот как бы вынесу на ваш суд, уважаемые зрители, поэтому спасибо вам большое. Значит, лайк из Сталинграда, спасибо большое. Значит, где Арестович? В вопросе имеется в виду, да, сейчас перейдем к вопросу. В опросе, значит, спасибо за трудоспособность. Рязань, Одесса, Омск, Белгород, Вильнюс. Прекрасная география, пожалуйста, пишите, откуда вы, вот в начале сегодняшнего нашего эфира, потому что воскресный день такой достаточно был, ну, давайте так, был очень, да, вот, ну, таким вялым, да, вот как-то так все вспоминали, что было вчера, но, тем не менее, привет с Поволжья, привет с Гомеля, привет в Гомеле, Италия, конечно. Значит, Шелест, пригласи к колобкам, лайк из Запорожья, Якутск, Ярославль, Минск, Москва, Чернигов, Челябинск, Тверь. Потрясающе. Дагестан тоже смотрит, Польша. Значит, опрос нашего сегодняшнего эфира, он звучит так. Он принципиально, смотрите, это не выборка какая-то. Вы поймете дальше, к чему, да, к чему все идет. И я искренне, то есть, вот вы поймете, к чему. Тоже в конце мы подведем итоги. Кого бы вы выбрали президентом Украины из вот присутствующих вариантов? Не кого-то другого, вот из присутствующих. Это Притула, Стерненко, Зеленский. У Украины больше не будет президента. Ну, раз такие варианты, то понятно. В общем, голосуйте. Очень интересно, как вы ответите на этот вопрос. Лично мне очень интересно. И я думаю, что у нас получится. Значит, как бы, да, вот подвести итог этому опросу в конце. Швеция, Луганск, все, спасибо большое, Лисичанск, спасибо большое за то, что, ну, родной Лисичанск, спасибо большое, что пишете и за то, что присоединяйтесь. И, конечно, эта география, она всегда меня
вот лично меня навсегда впечатляла. Начнем с, такой определенной прелюдии, да, информационной, точнее, разбора информационного. Конечно, сегодня утренняя пресса, да, во всей красе, она вышла с такими заголовками. В общем, 15 минут, случилось какое-то чудо, почти все с вот этими стульчиками фотографии. Трамп их вчера тиражировал, постил, говорил, что вот. В общем, какое-то чудо случилось. Все поменялось. Ближе к вечеру дня сегодняшнего вышел Волтс и сказал, что вообще вот эта встреча, то, что они пересеклись, да это идея Трампа, представляете? И вот Трамп совершил чудо, что-то сейчас резко развернется и поменяется, и двинется к миру. Вообще, конечно, вот эти 15 минут и чудо за 15 минут в папском доме, многие из прессы, те, обложки, которые вы видите, они тоже упоминали о том, что, мол, папа ушел, но уходя оставил надежду на мир. То есть привязывали папу римского, его уход и похороны, к тому, что есть какое-то продвижение, и оно обязательно случится, обязательно будет. Это, конечно, все очень интересное чтиво. Все действительно издания говорят о том, что вот что-то поменялось, и вот поменяется, и вот что-то начнется в плане еще большей активизации мирного трека, кроме вот этого которое в уголке, в таком уголочке издание The Sun. Это издание, оно такое более бульварное, но, в общем, оно сегодня разразилось очень интересным материалом. В чем интересность? В том, что они обратили внимание на... о чем они говорили. Видео вчера я тоже показывал. Макрон ставили 3 стула, мы об этом вчера говорили. Макрона отшили, а потом они сели и поговорили. Есть видеозапись, соответственно, есть специалисты, которые могут по губам распознать, чего кто говорил и в какой тональности. Значит, конечно, в заголовке там «Тебя не должно быть здесь», «Трамп прогнал Макрона со встречи с Зеленским», пишет таблоид. Значит, журналисты попросили профессионального специалиста Николу Хиклинг расшифровать. А что же там говорилось? Трамп протягивает руки к обоим и подтягивает их к себе. Традиционная история. Он говорит Макрону: ты здесь не на своем месте, мне нужно, чтобы ты сделал мне одолжение. Тебя не должно быть здесь. Короче, проваливай. Зеленский кивает в этот момент в знак согласия, а викарий, который перед камерой стоял, поворачивает голову в сторону, обеспокоенный тем, что он это услышал. Они обеспокоены, думают, пристрелят еще викария, да, после такого, что он это все услышал собственными ушами. Короче, прогоняет Макрона непосредственно Трамп и садится с Зеленским. И вот это Хиклинг выяснила, что на видео встречи с Трампом Зеленский сказал, вот это его слова: «Я бы хотел, чтобы вы сделали это не так». Формулировка, конечно, да, это потрясающе просто. Понятно, что перевод с английского. «Я бы хотел, чтобы вы это сделали, но не так». Понимаете? На что президент отвечает: это очень интересная стратегия. Можете быть уверены. Короче, все понятно на самом деле, уважаемые друзья. В общем, все идет к тому, что война заканчивается, к тому, что те территории, которые там будут признавать, они будут признаны, но как-то по-другому, не так. Ясное дело, что вот этот момент чуда, на самом деле никакого чуда не случилось. Трампу очень нужна была эта встреча, чтобы четко, к ногтю, да, лично, глаза в глаза, там рисовали еще вот эти линии, знаете, там Трамп сломлен, он просто больше согнут был, когда сидел, а Зеленский чуть меньше согнут. И все это все смакуют до сих пор, хотя вроде как было вчера.
Но чтение по губам это, конечно, прекрасно. Сегодня, кстати, между прочим, и это очень важно, я считаю, сегодня появляется на авансцене господин Рубио. Значит, Рубио появился и сказал, что следующая неделя будет решающая. Санкции не вводим, безусловно, и потому что будет мирный трек. Однако, что примечательно, что вот его посылы Рубио, что вот на следующей неделе все решится, мы уже где-то слышали. Тоже все должно было решиться на прошлой неделе. У нас получается каждая неделя теперь решающая. Где кто с кем будет говорить, пока не ясно. Однако, что очень важно и примечательно, я думаю, что все-таки на мир Трамп раскручивает всех. Этому свидетельство такое беспрецедентное заявление Лаврова. Ну, он вообще сделал ряд заявлений, но вот одно из них мы сейчас с вами разберем. Путин назвал два условия, при которых полностью прекратит огонь в Украине. Об этом высказался Лавров на интервью в американской прессе. Опять-таки, то есть, смотрите, мы вчера разбирали, что Зеленский добился своего. Он попал на все таблоиды, на все передовицы, на все первые страницы. Он посидел вот это на стульчиках с Трампом, пообщался, побеседовал, да, и он добился своего. Он хочет, чтобы это сделали, но как-то не так, по-другому. И это кто-то говорит что-то по поводу сделки, кто-то говорит что-то по поводу раздела Украины, кто-то говорит по поводу вообще остановки войны. Вроде как Трамп принимает его какую-то стратегию. Короче, стратегия понятная, да? Давайте больше как бы пинков в сторону России, да? Туда стрелы пускайте, не только на меня. И вот как-то вот его пытаются одурачить и, собственно, этого Трампа окучить. Ну, Трамп и сам окучиваться рад. Но что сказал Лавров? Первое условие полного прекращения огня. То есть, смотрите, позиция России. Переговоры без условий. То есть, да, пожалуйста, с украинской стороной welcome, мы готовы. Почему? Вот это вот очень важно. Почему? Не прекращение огня, а переговоры. Потому что переговоры, этот шаг, что-то должен делать Зеленский. Он же запретил всем говорить от имени Украины. Там только 3 человека это могут делать, условно, да? И самому себе тоже вроде как есть запрет, хотя он говорил, что меня он не касается, то есть, но он вряд ли поедет сам общаться там с Лавровым или с каким-то представителем Путина. То есть этот запрет надо снимать. Втихую не получится, потому что годами на нем делали какой-то такой ажиотаж. Я напомню, что этот запрет по решению РНБО Зеленский ввел после референдумов на неподконтрольных Киеву территориях Запорожской и Херсонской области. Там они провели референдумы и были благополучно, так сказать, отброшены эти переговоры прямые, там, России и Украины. Но потом это все начали трактовать, ничего подобного, не верьте, говорить с Россией мы можем, говорим и будем говорить, но вот по этому вопросу получается как бы не с кем говорить. Поэтому Россия говорит, да, мяч на вашей стороне, решайте там законодательный вопрос, мы готовы с вами поговорить. Но они же этого делать не будут, они будут делать, избанковые люди, они будут делать это через американцев. Давайте сделаем это, но не так, как-то по-другому. Значит, два условия, по которым Лавров сегодня сказал, по которым прекратит огонь Россия. Если Украине больше не будут поставлять оружие, и второе, если ВСУ не используют перемирие для перевооружения. Условия-то как бы так себе, понятно, но и первое, и второе, они сопричастны. Перевооружение это означает обновление, поставок оружия, понятное дело, поставки оружия. То есть своего ВПК нет, поэтому это фактически одно условие. Перестаньте давать Украине оружие. И тогда посмотрим. Вот о чем говорит Путин, и причем самое интересное, он об этом говорит достаточно давно. Мол, вы не давайте оружие, а мы потом как возьмем, да, как прекратим стрелять, и тогда не будет никакой угрозы.
Пойдет ли на это Запад? Вряд ли, потому что Макрон, там, Германия, Британия, они же вроде как они поставляют оружие. Они уже говорят, что нам нужно ВПК, нам нужно помочь Украине, нам нужно всех спасти. Это просто замечательный для нас шанс каким-то вот таким образом взять и, ну, вот, как бы, и попробовать вот, да, повоевать дальше руками украинцев. Мне кажется, что вот этот момент по поводу оружия, он как раз-таки и будет ключевым, и на него Трамп пойдет. Он не будет поставлять оружие, пакеты Байдена закончатся, и, соответственно, в общем, условие будет выполнено. И тогда, дорогие друзья, в общем, Россия скажет: ну да, ну так и быть, я тогда прекращаю этот огонь. По поводу, значит, вот Лаврова, очень важное и, ну, среди прочих, там было несколько сообщений, ну, по поводу того, что Россия не ведет переговоры о целостности своей территории, мол, Трамп это понимает. Россия не получала от Соединенных Штатов никаких там каких-то предложений по взаимодействию, все, в общем, в рабочем порядке. Просто Вашингтон заинтересован в совместном ведении бизнеса, но по бизнесу мы тоже готовы вести с американцами. Значит, глава МИД России опровергает, что Россия не готова ни на какие уступки по Украине. Москва готова искать некий баланс интересов. И отдельное заявление, тоже очень важное, Лавров делает по Запорожской атомной электростанции. Звучит оно примерно следующим образом. Что касается конкретики, то, что Дональд Трамп говорил публично, это то, что США могли бы работать с Украиной для того, чтобы эксплуатировать крупнейшую АЭС, это Запорожская АЭС. Но Россия сейчас контролирует эту территорию. Вы согласны с публичными заявлениями Дональда Трампа, что лучшей безопасностью, гарантией безопасности была бы совместная эксплуатация США и Украины? Значит, это вот пункт этого плана, один из. Россия 3000 раз заявляла, что никуда она не уйдет из Запорожской атомной электростанции. Украина говорит, что значит американская? Это будет наша электростанция. Вообще американцы не смогут на этой электростанции работать, только мы знаем как. И вроде как, да, какая-то вообще странная тема в Запорожской атомной электростанции, потому что вроде как под контролем России, получается, Россия должна уйти. А Запорожская атомная — это еще и город-спутник Энергодар. Вот почему вот это все политически разыгрывается. Получается тогда, если Россия отступает, то она отдает станцию американцам, да, а город украинцам. Ну вот как-то так. Выходит, и за это схватились там зубастые дипломаты. Их немного, их почти нет в Украине, но вот как шанс схватиться за эту соломинку, чтобы потом показать как великую победу, что смотрите, мы вернули дипломатическим путем вот город без боя, а дальше наша дипломатия будет нацелена на то, чтобы возвращать другие города. Ну и эта песня может быть вечной, вы понимаете, то есть десятилетиями будем всех возвращать, и десятилетиями это все будет продолжаться, в общем, будем сидеть за столом переговоров с Россией, но из власти, конечно, не уйдем. Нет, военное положение не отменим, вы что, какая угроза? Какие-то там права, что-то еще? Не-не-не, но об этом дальше. Что отвечает Лавров на вот этот вопрос журналистки американской? Я еще раз подчеркну. Смотрите, как грамотно выстроена коммуникация. Выходит Рубио на свою аудиторию, говорит о своем. Лавров тут как тут на американском телевидении как прописался. Это раньше это было какое-то, не знаю, там, вау, ну там, Кирилл Дмитриев, его взяли, показали. Нет, сейчас это входит в норму. Спокойно американцы могут послушать Лаврова, он там на своем английском языке, это как профессиональный дипломат общается с ведущей, американцы это слушают. Что отвечает по поводу Запорожской? Мы никогда не получали такого предложения, а если бы мы получили, то мы бы объяснили, что Запорожская АЭС эксплуатируется Российской Федерацией, госкорпорацией Росатом.
АЭС находится под мониторингом персонала МАГАТЭ, который постоянно находится на этой станции. Короче, МАГАТЭ там постоянно, вообще и никто никуда уходить не собирается. Если вы там не в курсе, если вы не в курсе, то мы, да, вот, мы объясним нашим западным партнерам. Что касается вообще территории, что там, кому отдать, от чего отступить, очень интересно и увлекательно пишет Зеленский о том, собственно, да, о том, что вообще происходит на полях. Значит, вот его официальный, скажем так, телеграм, и внезапно, ну, сегодня проводы, или там Красная Горка называется, неделя, следующее воскресенье после Пасхи. Сегодня, понятное дело, люди заняты тем, что там, у кого возможность, да, есть, сходят на кладбище, они заняты вот таким, ну, своим привычным, в своем понимании, укладом жизни, там, с утра, но Зеленский, так сказать, после обеда решил опубликовать доклад. Доклад главкома Сырского. В общем, он доложил, что ситуация на фронте сложная, остается сложной. Уже только как бы на середину дня 70 российских штурмов наших позиций произошло. Бои продолжаются, оккупант продолжает пробовать наступать. Я благодарен каждой бригаде, каждым воинам, в общем, за стойкость, как говорится, за стойкость. Самое большое количество боев на Покровском, Краматорском, Лиманском и Курском направлениях. Курском, которое вчера официально, и это подтвердили мониторинговые паблики, там буквально уже не осталось населенного пункта, который контролирует ВСУ. Вот нет в Курской области. Даже маленького села и хутора. То есть там есть какое-то вклинение части, но с точки зрения там границы уже дипстейт ее вырисовывают. То есть ее, ну, там фактически этого нет. Но направление есть. В общем, наши военные продолжают активно защищаться в этих определенных районов Курской и Белгородской областей. То есть все продолжается. И сразу украинские паблики подхватили и давай. Это все, да, это все вот фейки. Путин и Герасимов ничего не знают, они вот это специально все. На самом деле, вот смотрите, президент Зеленский написал. Но тут же тоже такой достаточно момент интересный. То есть не может быть, может не быть, точнее, вооруженных сил Украины в Курской области, но направление это быть может. Потому что ровно как и вчера при Путине Герасимов заявлял, что будут какие-то работы, ну, назовем это словом работы, по созданию такой зоны безопасности, зоны отчуждения. Поэтому направление, конечно, есть, и там продолжаются бои. Собственно, есть даже такая информация, что она гуляет сетью, что вот готовятся даже какие-то большие обстрелы Украины на днях, прям такие очень серьезные, и с применением там этих всех ракет, калибров и так далее. Хотя, по сути, по логике, исходя из внешних отношений, вот сейчас России эти обстрелы не нужны. Они как бы продлевают войну, продлевают вот это все. А Зеленский уже в Ватикане, он на все согласился. На все, только как бы сделайте это по-другому, пожалуйста. Ну, давайте с другой стороны. Вот не сзади, а спереди. Не там с одного бока, с правого, а давайте с левого подойдем к этому вопросу. И Трампу понравилась стратегия, но принципиально важно в том, что он отшил Макрона, это показывает отношение. Непосредственное отношение Трампа к вот этой идиотской и прогнившей мозгами, душонками своими элитке. Мне попалось видео, ну, фото и видео, была же трансляция, тем более, что некоторые прям вот брали конкретные эпизоды и куски со вчерашних похорон. Ну, понятно, Байден улыбается, Байден дедушка старый, ему все равно, собственно, тут ничего такого нет. Но все вот эти гости,
да, гости, они вот сидели и, ну, лазили в телефонах. Им было скучно. Ну, вот это, поскроллить вот это, поскроллить. Но давайте сделаем это по-другому, может иметь еще и другую расшифровку. Вот на посиделках в «Украинской правде» есть такой редактор «Украинской правды» в целом и «Экономической правды» в частности, господин Сидоренко. Журналист, редактор, он в материале погружен, і він висказує вот такі мислі. Ну, тобто ти вважаєш, що заморозка, вона потрібна зараз Україні? Не на будь-яких умовах. Значит, нужна заморозка? Нужна, но не на любых условиях. То есть заморозка не на любых условиях. Но он продолжает мысль. Ні, це 100%. А от тому і я і не можу сказати. Тому від цього залежить. Тобто реалія міжнародна така, що воювати просто самі, як там казали, лопатами, це благородний, але трошки дурнуватий жест. Тому, ну, от скажу зараз те, що багатьом не сподобається. Я тривалий час це вже говорю західним партнерам, але, здається, на українську аудиторію кажу вперше, але це реальність, і це треба буде комунікувати і визнавати це чесно. Україна програла війну. Це вже доконаний факт. Причому її програла Україна і західні партнери разом. Бо ми, США, they doesn't care. Їм байдуже, що вони програли, але вони теж у цьому в тріо США, Європа і Україна разом програли війну із Росією, Південною Кореєю і Іраном. Перепрошую, Північною Кореєю і Іраном. Ну вот, понимаете, все, война проиграна. Украина проиграла войну. Дальше из этого надо как-то выходить. Это абсолютно патриотический журналист, редактор, который вот высказал это вот свое мнение. Но опять-таки, понимаете, разрыв сознания, он достаточно глубок. То есть мы когда вот говорим А, мы не можем сказать Б, В, Г, Д. Максимум, если кто до Г доходит, это уже какой-то великий аналитик и пророк. Вот так работают эти коммуникаторы в массовом сознании. Потому что если война проиграна, то какая тогда вот эта драчка за территории вообще уместна? То есть тогда нужно просто, все же все понимают. Люди не дураки. Мне так вот интересно, что кого-то боится Зеленский. Что, мол, солдаты, да, вот поднимут против него бунт, пойдут на Киев, сбросят. Или народ скажет: Зеленский, ты заканчиваешь войну? Ну, тогда все. Предатель, поменяется отношение и будет что-то такое. Да не будет, все прекрасно понимают. И на фронте понимают прекрасно, и дальше. По поводу вот этой Курской и Белгородской направлений, да, вот этих движений, это тоже понятное дело, что там в последнее время передают, там ВСУ пытается наступать. Зачем? То есть давайте как-то вот более сконцентрируемся. Понятно, что есть там тактические вещи, когда там, чтобы надо пройти немножко вперед, чтобы там не было проблем у тебя в тылу. Это минимум мизер. Нет, там вот прям бросают вперед, попытка еще прорваться немножко глубже, там, в общем, повоевать. Как мудрецы военные стратеги говорят, связать какую-то группировку. Группировку, которая как бы облегчила задачу и будет переброшена теперь на другие направления, как об этом вчера сказал Путин. Если война проиграна, то тогда нужно принимать правильное, грамотное, юридически обоснованное, корректное по отношению к своим, прежде всего, своим гражданам решение. И по мобилизации, и по демобилизации, и по вообще положению вооруженных сил Украины. Конечно, за них надо политически биться, чтобы они там, оставались при оружии, в числе, потому что армия это действительно важно для государства. И этим можно заниматься. Однако не говорить нам о том, что Крым никто и никогда, понимаете? А какие-то там еще территории никто и никогда. Нет, понятно, что никто и никогда не признает юридически. Но де-факто для переговоров, можно же пообщаться на эту тему, хотя бы, да, при достижении прекращения огня. Но это так, гражданские, наверное, рассуждают. Военные, особенно те, которые ветераны, которые выступают на телевидении украинском, они другого мнения. Они вот настоящие, потужные. Симороз есть такой ветеран, вот так высказывается
о территориальных уступках, о Крыме. Крим не може ніколи в житті бути визнаний чиєюсь іншою територією, ніж українською, зокрема російською, не може бути визнаний. Я розумію, що Трамп звик жити в... Ну, то есть, смотрите, вот я просто хочу, чтобы вы оценили. Пошла мысль, Крым не может быть признан. Окей, все тебя услышали, признан быть не может. Хорошо. Но тут же он продолжает и начинает жиденько гадить на Трампа. країні, де він пише твіт, і це стає нормативно-правовим актом, але в демократичній, нормальній країні, за яку ми воюємо, яку відстоюємо. Короче, он сравнивает уровень демократии в США и в Украине. Значит, в США вообще нет никакой демократии. Там, наверное, диктатура, да, или монархия. Там Трамп написал твит, и он сразу стал законом. Представляете? Вообще живут. Как они там живут, бедные американцы? Давайте им поможем. Может, там скинемся чем-то, одеяло какие-то передадим. Или как-то, не знаю, там, внедрим кого-то. Пускай, может, украинца какого-то выберут по происхождению. Что ничего в Америке? Как они там живут? Трамп написал твит, и это стало законом. А Украина демократическая страна. Демократическая, которую мы защищаем. У нас не так, у нас есть Конституция. Я хочу вам нагадати, у нас є Конституція України, у нас є закони, у нас є суверенітет. Так ця територія віднесена до української території за чинною Конституцією України. Більше того, звісно, враховуючи, скільки у війні з Росією втрачено людей, крові скільки, так? Звісно, ми ніколи в житті не розглянемо цей варіант, жоден притомний українець ніколи в житті не розглянуть варіант капітуляції на певній території. Значит, вариант капитуляции на конкретной территории ни один украинец в сознании не будет рассматривать. Нет, это, конечно, бодрит. Это, конечно, но положение дел немножко вокруг как бы поменялось. Наверное, в 22 году, конечно, наверное, это было бы потужно. Ну а сейчас, когда следующая неделя решающая? Путін не вічний. Да, ми це свято розуміємо, він не вічний. Дестабілізація в Росії відбудеться. Видите, как глаза аж загорелись, да? Глаза загорелись. Путин не вечный. Дестабілізація буде в Росії. Рано чи пізно. От коли здохне ця тварь, вони почнуть кегебісти друг другу стріляти, як це було при Сталіні, при Хрущові. Оце дільошка влади. Мне интересно, а про Сталина и Хрущева этот ветеран, он, наверное, откуда знает? Как они там при Сталине, при Хрущеве, понимаете? То есть, вот что в головах. Зачем я это вот демонстрирую и показываю? Нет, не для того, чтобы там высмеять ветерана. Ни в коем случае. Он имеет право на свою точку зрения. Более того, его точка зрения звучит достаточно громко, там, на телеканал, его позвали. Он... Нет, это не к нему лично вообще. Это к типажу. Многие говорят, что в украинскую политику придут вот они, вот такие. Он знает о Сталине и о Хрущеве. Образованный человек. Наверное, там историю учил где-то в школе, в университете. Но понимаете, ну как, и вот с такими рассуждениями о демократии, о государстве. То есть, получается, мы защищаем демократию, в Америке диктатура, то есть просто переворот башки. Да? А главная стратегия победы в войне – Путин не вечный. Вот он умрет, Путин, и там начнут кгбисты разборки друг с другом за престол, и тогда, вот тогда мы победим. Так а за что воюем тогда? Да? То есть тут тоже такой какой-то интересный момент. Так если, вот если здраво посудить, ну так давайте соглашаться на все, пускай Путин умирает, сколько ему там Бог отвел, и тогда вот мы пойдем. Хочется ответить этому ветерану. Если у него, вот он аж в лице поменялся. Вот вы понимаете, и они, вот такого рода люди, не конкретно этот, а вот они придут в украинскую политику и будут там законы принимать, будут там их катать на служебных автомобилях, да, хотя их, может, и сейчас катают там некоторых, а будут там компенсации за квартиры, за жилье брать, в отеле там, Днепро селить в Киеве, они будут важные, со значками, они говорят, я там кровь проливал, я воевал за вас.
И начнется вот эта вот история. То есть полная деградация политической системы, и когда туда приходят люди, и так украинская политика слаба, ну, слаба, без научной базы, без каких-то вот... А это будет вообще. Но он же... Зачем это сейчас всем говорит и выступает, и почему медийные военные, они вот такие медийные? Да чтоб во власть прийти. Прийти в эти парламенты, местные советы, там, областные советы, еще какие-то советы, деньги делить, уважение, так сказать, купаться в нем. Но в голове вот это, вот такой план у него. Никто никогда не признает, в Америке диктатура, у нас демократия, Путин рано или поздно умрет. Как-то так. Ну, вообще, конечно, что это так раздухарился, да? Другая вот, военная. Вообще говорить, що в стране много свободи. Справді є дуже багато свободи, як для країни, яка взагалі воює. У нас дуже багато свободи. У нас досі є можливість писати у проросійських медіа. У нас есть возможность писать в пророссийских медиа. Ой, как интересно. Слушайте, а как это? Вот у украинцев возможность писать в пророссийских медиа. Вообще свободы много для воюющей страны. Вот она сидит, там, молоденькая солдатка, она вот рассуждает так. Впливати на хід політичних ігор, на хід політичних обговорень. У нас досі існують, по-перше, проросійські медіа. У нас есть пророссийские медиа. Ой, как интересно. У нас досі існує Арестович. Давайте просто почнемо з цього. І Гончаренко. Як у нас не може бути як у нас не може бути свободи, як Тут ведущая говорит, и много других. У нас есть Арестович. До сих пор. И Гончаренко. Слушайте, ну правда, слишком много свободы в Украине. Ну и другие там тоже. що в нашій країні у нас настільки якраз таки велика ця свобода, що у нас існує Арестович, Гончаренко. Ну, це просто Выбери, определись, в кого ты больше влюблена, в Арестовича или в Гончаренко. Ну, понимаете, то есть много свободы. Надо, значит, Арестовичу, Гончаренко и многим другим, как вот мне, да, то есть затыкать рты, чтобы у нас их не было. Ну так, а у кого у нас тогда возникает вопрос? Да? Вот, это же тоже очень интересно, так, последить за ходом мысли. И она тоже пойдет в политику. Тоже. Вот 100%. Посмотрите, это не просто так, эти все личные посиделки. Это все выльется вот в это. То есть конкретно сделают ставки. Зеленский вот говорит, сделайте это, но не так. Вот Трамп сделает. Дальше мир и быстренько выборы. Быстренько нам показывают этих военных, скажут, смотри, они же как бы защищали, они право имеют, они вот важные люди. Поэтому, да, голосуйте за них. И больше не за кого будет голосовать, потому что там того выдавили со страны, того там затькували, того затравили, на того плюнули, на того наступили. И все, останутся вот такие военные, как на подбор. И скажут, что выбираем героев. И все такие, да, несправедливо закончилась война, но мы выбираем, чтобы наша страна была сильной. И погнали. Все на выборы. Вот. И это все будет. То есть, опять-таки, пока я не меняю своего прогноза. Где-то 4 числа начнет снижаться уровень боевых действий. Сейчас будут лупить массированные обстрелы. То есть сейчас будет тяжело в ближайшее время. Потом вот это пойдет на спад. Обо всем договорятся, все подпишут тихонечко. И выйдут на выборы. Будут переизбирать Зеленского и вот этих вот товарищей. Ну, по крайней мере, такой план, он реальный, он реалистичный. И Москва не будет сопротивляться. Ну, посмотрим, там, какие будут еще подрывы генералов, какие будут еще эти уколы, репутационные риски. И они просто... Смотрите, потому что эти выборы, да, они не пройдут спокойно. В любом случае не пройдут. Потому что в стране неспокойно. Вообще в стране черти что происходит. Опять мобилизация, но она играет какими-то абсолютно другими красками. Ну, во-первых, тут в ТикТоке нарисовался очень удивленный парень. Послушайте удивленного парня. В Телеграмі мене додали до однієї закритої групи. Говорит, меня сегодня в Телеграме кто-то добавил к закрытой группе.
Зайшовши до тієї групи, там безліч фотографій представників ТЦК. Много фотографий представителей ТЦК. Я вот тут напрягся, а как они вообще там в одежде, без одежды? Что это за группа с фотографиями представителей ТЦК? Під кожною фотографією своєрідний чат, де люди дають інформацію про того чи про іншого представника цієї недоструктури. Я посидів, погортав, і бінго, блядь, я там побачив тіпа з свого міста. Чимпак, листал, о, знакомое лицо. Увидел со своего города человека, представляете? Привіт, Вадим. На вас збирають базу даних. І я думаю, що це так просто не закінчиться. Прикольна фішка, хто-то додумався. Хто-то ходить, фотографірує цих типов, викладає. Інтересно. Як кажуть, продовження слідує. Побачимо, звісно, що з цього далі вийде, але те, що в простих людей є база даних ТЦК, цікаво. Цікаво. Задумался, да, этот блогер из ТикТока. Конечно, интересно. У людей есть уже эта инициатива, закрытая группа, все, там люди сбрасывают, обмениваются информацией, это все публикуют. Понимаете, в чем дело? С одной стороны, я помню, когда вот только начинался «Миротворец», ну это святой миротворец. Потом он испоганился и начали вообще страдать ерундой в этом «Миротворце». Но никто не мог ничего придумать, ну вот антимиротворец. Ну почему? Потому что не было вот это, ну а кого бояться? Ну это же миротворец для вот этих вот там воинствующей или там радикальной правой или вот этих там, националистов, вот для них. Вот их надо как бы бояться, поэтому для них миротворец. А там же нет таких каких-то, не знаю, там православных спортсменов, я там как-то антимайдановцы, вот эти титушки, там еще кто-то. Ну как бы там некого бояться, поэтому и группы такой нет. Поэтому мой вывод такой из этой истории. Свидетельство о том, что появляются вот такие группы с конкретными фотографиями, они же лица все закрывают. А вот эти группы, это признак того, что есть кого бояться. Ну, как есть уже, а будет так вообще. Очень интересная на самом деле история с этой группой, с закрытой группой. Напишите в шуме, что вы думаете по этому поводу. Такой антимиротворец, что ли, да? Ну, вот как-то так, там, ТЦК, да? Вот такая интересная группа. Но они, конечно, буянят, эти ТЦКшники. Сегодня вот появилось вот такое видео, значит, едет велосипедист, Харьков, его перестревает машина, из ней вторая. Значит, он объезжает, ну, и же не хочет останавливаться. Ну, и крутит педали. Да? Тот его прям таранит, говорит, стой, там плохо видно дальше вот здесь, да, второй летит прям на него, прям вот сбивает его. Ну, тот уже дал по педалям и умотал. У меня выражение было в детстве: крути педали, пока не дали. Две машины на одного двухколесного и двуногого, который крутит педали. Ну, явно, что надо, наверное, сфотографировать и запомнить этого человека. И с одной, и со второй машиной. Причем там же, наверное, там человек по 5 сидит, там и там. И вот они вот за ним, вот это охота. Это элементарное сафари. Что примечательно, иногда заканчивается плачевно это сафари. Прежде всего для самих. Ну, такие ситуации происходят. Да? Сегодня, если честно, жалко, конечно, там мужика, который попал. Черкасская область, там на трассе. Поймали, бусифицировали мужчину, засунули в бусик и мчались на этом бусике. Ну, а дальше авария. Значит, все разбросано, ужас и кошмар. Вот, так, подожди, секунду. Сейчас, я никуда не иду. Сейчас. Ну, они ему не дают идти, вот это все. Оце хоча в нас да, таке. и вот они вот там Я демонстрируют. І оце, хоча оце все в жопу, блядь, заїхало, блядь. Значит, ну не будем там дальше это все. Он показывает машину свою, да, что вот у него там, ну, параллельным образом
да, минус 1 ТЦК. Это как надо было въехать, да, вот он там. Но его снимать нельзя, потому что он же ТЦКшник, даже после смерти снимать нельзя. Хотя это на самом деле фиксация ДТП, и ничего в этом такого нет. Но у нас же все так, не снимай, ни в коем случае. Вообще, конечно, ужасная история, как надо было лететь и въехать, получается, чтобы развернуло вот этот вот, ну, скажем, бус, и вот один выпал, видите, отсюда, и вот минус 1 ТЦКшник. Беспределят. Ездят вот это все, воруют людей, и в конце концов, да, вот такая происходит вот такая история. Они же там, полиция же их не останавливает, они же вместе с полицией это все делают. И что там, думаете, там ездят нормально, да? Нет, ну часть адекватных, да, водителей, но есть же, если они не водители, только что ты человека пихал, совал, лупил, засовывал, а потом садишься, ну, сел за руль, понятно, что дело там немножко там отдышечка, еще что-то, и вот такое случается. А ехал этот рейс, как сообщают в прессе, исключительно исключительно по вызову. Интересная параллель, еще, которой я хотел с вами поделиться за день сегодняшний, это, ну вот, случай в Дании, да? Вот. Случай в Дании. Значит, спиной датчанин, да, к нам, он ругается с пакистанцем. Датчанин говорит ему: убирайся с моей стороны, там ручка, солнышко, такое, вот это все, то есть, да, вали, проваливай, кто-нибудь такой. О чем речь? Понятно, что все очень эмоционально, люди такие своеобразные, сцепились. В общем, они повздорили, и пакистанец говорит: мы рожаем по 5 детей, вы одного-двух. Вас 5 миллионов. Нас тоже много приехало. Мы через какое-то время, в общем, Дании не будет. И вот это показывает этот жест, вот этот, да, то есть мы сейчас вот, пройдет время. Ну, тот ему как бы проваливай, там, ты нехороший пакистанец. И на самом деле, ввиду этого возникают очень такие мысли. А у нас что? А у нас примерно вот об этом говорят вслух, но не все. И вот когда у нас убивают, ну, на войне, кого-то выгоняют за границу в этих условиях, кто-то уже, собственно, никогда не будет украинцем, да, и где-то будет далеко, кто-то в земле, на своей, но внутри земли, то есть кому-то сегодня на Красную Горку приходили из-за вот этой войны. Потерь же там мы не знаем никаких и не узнаем, мы видим только все кладбища. А нам уже там бангладешцы канавы копают на Закарпатье, и об этом гордо хвалятся. Более того, у нас происходит еще такая история. Есть журналист военный, редактор Цензорнет, Бутусов. В общем, Бутусов собирает деньги на билеты колумбийцам, чтобы эти колумбийцы приїхали воювати в Україну за ВСУ. От як об этом розказує. Юрій, у вас був ефір стосовно колумбійців для 47-ї бригади. Чи є успіх у сприянні держави? Сприяння держави нема, а ми зібрали для того, щоб глядачі, редакція Цензорнет і друзі 47-ї бригади зібрали на даний момент 1 800 000 гривень. 1 800 000 они собрали на колумбийцев. І ми вже оплатили квитки, ще тиждень тому оплатили квитки приблизно для 30 колумбійських добровольців і зараз готуємо пакет для того, щоб заїхали інші. Тому ця робота не закинута і вона ведеться. Як тільки люди приїдуть, я більш детально повідомлю і навіть покажу. Тому це був правильний ефір і у нас є певні зрушення в цьому плані. То есть это было правильно. Мы, значит, собираем деньги с людей. Деньги собираем для того, чтобы
купить билеты, ну там он что выписывал у себя в посте, там 1200 евро, что-то там такое. Короче, чтобы наемников сюда как бы пригнать. А то видите, как бусификаторы не справляются. Но это просто уму непостижимо. То есть бангладешцы у нас будут копать канавы, работать, воевать, получается, колумбийцы. Если что, мы скинемся. Какой ужас, да, вообще происходит, что вот на это объявляют сбор. После сбора на ядерку, конечно, мало кто удивляется, но вот вообще вот это помешательство на этих сборах колумбийцам билеты купить. 30 человек сейчас приедут, пополнят и усилят ряды вооруженных сил Украины. Как вчера все с этими корейцами, когда Россия официально как бы признала и поблагодарила Северную Корею за то, что они вот, героически плечом к плечу сражались за Курскую область. Так у нас вот колумбийцы. Какая-то просто дичь происходит. Но если хотите еще больше дичи для шума в комментариях, то это вот эти кадри из Одессы. Да. Слава Україні! Героям слава! Ми збираємо гроші на ЗСУ, якщо хочете, можете задонати. Ой-ой-ой. То есть Одесса, двор, частный сектор. Значит, вот эти там мальчик и девочки, они там как бы установили блокпост. Героям слава! Ми збираємо гроші на ЗСУ, Понятно, якщо что хочете, слава можете Украине. Деньги давай на ВСУ. Женщина обалдела, отморозилась, пошла дальше. Видите, там шины поставили, пистолеты игрушечные, автоматы. Вот эти все из как бы ежи из палок. Да? Страшно за такую страну, если дети уже в это играют. Причем давно они в ТЦКшников играют. Ты ухылян, я ТЦКшник, на песочнице этом видео. А они уже блокпосты ставят. Мол, давай, на ВСУ. То есть у ребенка смысл блокпоста, чтобы там дали денег. Задонатили. Страну превратили просто в какой-то... это ужас. Как так можно? Скиньте, пожалуйста, денежку на колумбийцев. Там, хочешь пройти, вот задонать на ВСУ в баночку. То есть абсолютно какой-то, вообще какой-то трэш. У нас там опрос про Стерненко и Притула, он тоже к этому подходит. Но главный ужас в том, что есть очень много лишних украинцев, ненужных украинцев, и с ними периодически сталкиваются белые люди и пытаются, как бы так... выдать на гора. Вот этот пост, вот эта публикация сегодня, на самом деле обернулась увольнением. Значит, есть там одна режиссера, она у себя в Инстаграме выставила историю о том, как она на маникюр ходила. Да? В Киеве конкретно отметила, отказывалась маникюрщица обслуживать на украинском языке. Майстриня, молода дівчина. Это, я как с украинским филологическим образованием, молода дівчина, это, конечно, 5. Молодец, очень образованный человек. В общем, она, скажем, зовут ее очень интересно Луна. И она долго возмущалась, расстраивалась, говорила, что не будет переходить на украинский язык. Потом все-таки согласилась хотя бы на суржик. То есть оно еще сидело там со своими коготками, говорила там, ты давай по-украински, а это суржик, а нет, давай чисто, ладно, давай суржик. То есть вот так это еще может выглядеть. Значит, во время маникюра как бы резко работала, там, спешила, в общем, психовала. В конце я рассчиталась. Правда, и вот тут врывается, то есть претензия в чем? Да? К маникюрщице, что она отказывается на украинском. Она говорит, суржик, окей, давай суржик. Да? И вот так. И тут сразу вдогонку сразу кляуза, донос. Я рассчиталась не на терминал, там, не на предприятие, не на ФОП, а просто по номеру карточки. Просто на карту скинула. Какая?
Ты гляди, суржик там не хочет переходить и вообще просто на карточку скинуть, а не там без квитанции, ничего себе. Кстати, говорит, цена большая, 1340 гривен. Вот такой дорогой маникюр, и еще и на карточку. Вот так. В общем, в чем вопросы к ней? Она говорит, что украинская нация у этой маникюрщицы чужда. И говорить вот так вот по-украински, это как бы предательство ее каких-то убеждений, этой маникюрщицы. Значит, она не остановилась, говорит, просто хочу сказать, что, уважаемый там, да, салон, если позиция вашей мастерицы не пол, это полное дно, в общем, и особенно цинично это все звучало, если обращать внимание на позавчерашнюю ракетную атаку. Позавчерашнюю ракетную атаку? Я тут, смотри, позавчера я тут пришла маникюр делать, и мне на украинском не отвечают. И говорят, что не хочет человек, ему это чуждо, и вот эта вся украинская нация, вот это все, то, что из нас лепят. И она согласилась на суржик. Понимаете? А позавчера ракета прилетела. Я бы спокойно могла вызвать полицию в ответ на первоначальный отказ, не говоря уже про явную вражескую антиукраинскую позицию. Господи, это маникюрщица. Она может сидеть и молчать. И ты можешь сидеть молча, и все. Сунь свои лапки туда там под лампу и сидите. Как бы та делает свое дело. Какое обслуживание на украинском языке? Ой, в общем, она хотела ответ услышать, в общем, по поводу работниц. К вечеру дня сегодняшнего сообщили, что после этой истории уволили эту маникюрщицу. Ну, уволили. Ну, вот так получилось. На самом деле, вот куда действительно все катится, иногда вызывает оторопь. Так ракета позавчера прилетела, а ты тут не хочешь мне обслуживать меня на украинском языке. Чужда нация. Ракета прилетела, тебе нация чужда. Ах ты! Не хочешь говорить по-украински. Друзья, будем переходить к финалу нашего сегодняшнего разговора. Алексей Бачевич, спасибо большое за то, что присоединились к спонсорам. Спасибо большое, что пользуетесь возможностью там суперчата, за то, что пользуетесь суперстикерами, за то, что донатите. Я видел, там был один вопрос или обращение на экране, обратил внимание, сейчас мы к нему перейдем. Значит, по поводу опроса. Значит, кого бы вы выбрали президентом Украины? По 3% Притула, Стерненко, Зеленский, и у Украины уже не будет президента, 92. Спасибо большое за эти 11 тысяч голосов. Многие как бы не поняли, да, что это за опросы и к чему это все. Я сейчас открою эту, не такую, чтобы страшную тайну, это вообще не тайна. В Украине, в Киеве провели, такой, как бы, опрос. Відноситесь до кандидатури Притули і Стерненка. Стерненко. Стерненко? Так. За Притулу багато. Не знаю, я б все одно, напевно, вибрала би Зеленського. Якщо навіть вибирати, як там з ким зараз люди говорять, і один комік, і інший комік. Але вибрали першого. Стерненко, мені здається, вже давненько до цього прагне. Мені здається, Стерненко більш досвідченим, ніж Притула. Притула так, він відомий, але як політик він, мені здається, не дуже. То есть вы понимаете, да? Вот это, идут с вопросом, вот снимают Киев, весна. Им интересно, Притула или Стерненко, будущий президент? Женщина с ребенком говорит, этот Зеленский, конечно. Тут говорит, не, Стерненко. Стерненко, вот он опытнее, чем Притула. Притулу. Притулу? Да. Мабуть, Притулу. Притулу? Да, тому що він волонтерить і показує себе з найкращої сторони. Он волонтерит и показывает себя с самой лучшей стороны. Поэтому вот, девушка за Притулу. Я думаю, Притула. Він волонтер дуже добрий, допомагає українцям, українським військовим, щоб добула у нас перемога. Слава Україні, так скажемо. Спасибо большое за
донат. Значит, смотрите, Украина вообще уникальная страна. Но вот мнение людей, понятно, что это выборка, понятно, что там это специально, наверное, такая задача была, чтобы там показать кого-то за Стерненко, кого-то за Притулу. Они же вроде как там вместе, там на дроны собирают и так далее, там, ну или там акционно вместе. Зачем это делается? Это вот наше горе и наша боль украинская. То есть один убил человека в Одессе, как с гуся вода. Второй купил спутник, дроны. Про цены, правда, никто не говорит. Ни у одного, ни у второго. И очень хорошее отношение, ну, условно, да. То есть у нас или убийца, или там из кучмовского кодла окружения вот этого вот, там, Пинчуковско-Кучмовского вот этого, как бы, отпочкованного вот этого соединения. То есть вот выбирайте. Вот приходят на улицу, выбирайте. Наверное, вырезали ответы, конечно, ни того, ни другого. Но вот эти люди молодые, которые выбирают между Стерненко и Притулой, они, если честно, меня ввергают в шок. Ну неужели войны не хватило понять, что политика нужна, политик нужен, ну не комик, не там великий блогер, волонтер, а нужно ответственные люди у руля. Вот, собственно, как бы сверил я, так сказать, часы, и по вашей аудитории спасибо, что проголосовали. Теперь, наверное, понимаете, почему вот так. Да, вот у них у всех по 3%. Притула, Стерненко. Лучше вообще без президента, чем вот так выбирать президента. И они вот так вот, эти люди, и отвечают. Улыбаются они, да, конечно, Притула, да, он молодец. А Стерненко, он тоже, ой, вообще молодец. То есть, понимаете, в чем дело? О какой здоровой политической нации мы можем говорить? Солдатов будем выбирать, вот этих, которые выступают по телевидению и вот рассказывают нам о том, что демократии нет в Америке, а мы боремся за демократическую страну и поэтому там умираем. Зеленский нам будет рассказывать о том, что вот мы должны. Сейчас же готовится там новый виток ужесточения мобилизации, достаточно серьезный. То есть Россия готовит большой обстрел, там очередной. Опять скажут, ракета прилетела, а ты тут по-русски говоришь. А ну-ка давай делай маникюр мне на украинском. На украинском с языком. Маникюр. Ракета же прилетела. Солдаты будут тоже свое городить. Вот эти Стерненко, Притулы. А люди, такое ощущение, что они как бы оболванены. Те, которые там попадают на такого рода видео. Вот что хотел донести этим опросом и этой историей со Стерненко. Давайте, значит, два момента еще хотел с вами обсудить этим воскресеньем, причем такие интересные. Значит, по поводу донатов я очень благодарю всех за то, что вы там меня поддерживаете. Извините, но как телеканал «Дождь» не буду. Телеканал «Дождь», у них там 15 лет им. И вот они пишут, мы придумали разные лоты от наших зрителей. Когда набрали 500 тысяч рублей, переодели Юлию Тарапуту, значит, которая ходит только в черном. За 850 тысяч покрасили Анну Мангайт. А за 1 250 000, ну, речь идет о рублях, Денис Катаев сбрил усы. Поддержать «Дождь» можно, эфир здесь. То есть, мне кажется, что и медиа туда же, и мир туда же. Не, ну понятное дело, что, может, финансированием сейчас не так, и, да, то, не знаю, там, гранты, не гранты, какие-то там поддержки, помощи, но когда телеканал, позиционирующий себя оппозиционным, да, вот, российским, в изгнании, да, человеком, как бы, люди там, каждый человек это там личность, они так вот преподносят, что их там бреют усы за донат. Ну, это, конечно, как бы не очень. Ничего брить не буду,
Но за донаты тоже, тоже благодарю, хотя и не телеканал. Не телеканал и не дождь. Друзья, значит, да, спасибо большое за поддержку. Значит, и вот новая рубрика. Давайте вот еще, ну вот буквально там, 3 минутки. Значит, что это за рубрика? Я предлагаю в шуме, чтобы вы делились своими историями. Ну вот какими жизненными взглядами или случаями, или событиями, которые могли быть, как вам кажется, интересны многим. Сегодня мы так назовем эту рубрику «Колобок наш. Куда мы катимся?». И это истории, которые мне отправляют люди на почту, предложку в телеграм-канале «Шелест». Но я считаю, что это очень важно осветить и подсветить. Одна история, она вот такая, да. Значит, понятно, по тексту здесь не видно. Я ее зачту, но я показываю исключительно ради того, что, ну, это правда мне прислали. Там, если кто-то увеличит, он поймет. Значит, пишет мне мужчина. Мне 50 лет. Я являюсь отцом 17-летнего сына. Летом прошлого года, закончив 11 классов, сын поступил в ПТУ. Профессия сантехник. Срок обучения 1 год. Харьков, район Южного вокзала. Обучение, внимание, только удаленка. Сентябрь прошел мгновенно. Мне стал интересен процесс учебы сына. Середина октября, ни одной строчки не написано в конспект. Подключился к уроку, решил послушать вместе с сыном лекцию. Тема урока – двухтактные двигатели. Учитель на экране монитора ищет в гугле данную тему, начинает впервые увиденный текст читать. Далее через 5 минут ей звонит телефон, она берет трубку, отключает звук, трансляция продолжается, закончив разговор через 6 минут, вновь включает звук и продолжает читать, запинаясь текст о двигателях, и еще 3 минуты урок, в принципе, был окончен. И сказано, что ссылку текста она сбросила в чат трансляции. Через 3 дней сын присылает мне ссылку на анкету, обязательную для заполнения по требованию куратора. То есть вот так проходят уроки, потом им анкету сбросили. 40 вопросов. Несколько из них он, ну вот как бы делится несколькими из них. Какой вид оружия вы бы выбрали? Пистолет, автомат, нож, граната. Как вы относитесь к рейдерству? Можно ли на этом заработать? Ну и так далее. Все это прочитав, я понял, что без адвоката еще и на статью можно заработать, отвечая на эту анкету. Еще через пару недель очередной урок. Смотрю в монитор, вижу, в машине сидит полицейский, рассказывает, наркотики бывают в таблетках, синтетические, жидкие. Я это досмотреть и дослушать не мог. Такая была теория с сентября по декабрь. В январе обещалась быть практика, включая прошлую неделю. На вопрос сына куратору, что с практикой, ответ куратора: вас известят. Ну и вишенка. Вчера сын сказал, что уже начали писать диплом. Вот такая бесхитростная история. Как такое можно было придумать? Это невозможно. На самом деле, то есть, когда мы говорим о деградации образования, вот я очень хочу, чтобы вы эту историю в комментариях как-то поддержали, то есть написали, а что у вас, а что вы знаете, а как это вообще все проходит. То есть Харьков, удаленка, уроки проходят как проходят, двухтактные двигатели вот так изучают, а он сам сантехник, да, то есть диплом уже начал писать. Ну сейчас-то как бы это немножко позже было письмо прислано, но тем не менее. То есть, а какого мы специалиста растим, да? А что он сможет там по сантехнике? Он сможет ровно то, чему научится сам с каким-то старшим товарищем, который ему будет практически ручками вот это все учить. А в ПТУ, получается, не научится. А год вот так прошел. Вот такое образование. Поэтому, когда там нам говорят, что не осталось сантехников и каких-то людей, которые просто работают, потому что всех загребли в ТЦК, так и есть. Так а новые вот такие выходят. Вот так их учат. Вот такое отношение. И еще одна история в рубрике «Колобок наш. Куда мы катимся». Это уже такая полуличная история. Спасибо большое. Кстати, я очень благодарен тому человеку, который мне ее прислал. Значит,
Пишет человек: привет, Сан Саныч. Как можно догадаться, мы с тобой полные тезки. С недавнего известного времени у меня начались интересные события в жизни. Слава богу, без общения с силовиками любых ипостасей. Сперва пришел менять кредитку в банк. Затеяли карусель с вопросами о контактах с агрессорами, проверкой по базе на причастность к терроризму. Тут менеджер побледнела, а я рассмеялся. Разница у нас в датах рождения и идентификационном номере. Вот эта разница заставила менеджера облегченно выдохнуть. В общем, тот вопрос решился положительно. То есть Шелест Александр Александрович, это его письмо. Да? Вот из Украины, он полный мой тезка, дата рождения другая и идентификационный номер налогоплательщика. Второй случай произошел на новой почте. Попытка рассчитаться за посылку при получении в отделении обернулась сотрудника, а вы у нас в базе заблокированы. Цепочка звонков на горячую линию, а обратных звонков от их финансового оператора привела к той же самой ожидаемой проверке. Вот такой новый опыт. По случаю с интересом слушаю твои эфиры, успехов и на профессиональной ниве, здоровья, держись, даст Бог, все наладится. Это просто потрясающая история, то есть, которой поделился Шелест Александр Александрович, который находится в Украине. Посылку отправить, оплатить, там, принять не может. Да, понятно, в банке все шарахаются. Ну вот так. Вот так. Мало того, что человека как бы могут растоптать и бросить в каменный век, так еще вот это вот... Как это? Это Шелест Александр Александрович пришел посылку отправлять. А вы у нас в базе. Просто какой-то, ну какой-то, не знаю, там, дурдом и концлагерь с надзирателями. Вот так вводятся санкции против обычного человека. Это еще и с границы никто не писал, который там, если какой-то с похожими инициалами пересекал, вот напишите, если есть такой опыт. Вот такая вот рубрика. Вот в такой стране мы живем. Самой свободной, самой. Уважаемые друзья, значит, давайте перейдем непосредственно теперь к чату трансляции и да, к нашему с вами общению. Начнем по случаю с сообщений через QR-код. Эти сообщения, они все-таки сегодня дошли. Значит, спасибо большое. Алекс, Александр, привет из Варшавы от Алексея. Алексей, спасибо большое. Так держать, шумим из Челябинска. Спасибо, фаворит, пользователь, за это. Спасибо огромное. И благодарен всем. Также благодарен всем, кто как бы откликается и кто поддерживает то, что мы здесь делаем, и тот шум, который вот несется. И я, действительно, большая просьба к вам, вот эти истории, там, и «Колобок наш», куда мы катимся, и те темы, которые я поднимаю в шуме, тоже высказываться очень интересно, читать в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Давайте перейдем сейчас непосредственно к вашим вопросам. Начнем традиционно с комментариев в сообществе YouTube. Значит, и... Поехали. Значит, Ева Вятская пишет, что ваше мнение о сериале «Госпожа госсекретарь» нам реально сценарий Америка пишет. Я думаю, да. То есть, есть определенные пункты, сценарные, это все, это неоднократно проявляется, это не просто дежавю. Поэтому мадам госсекретарь, этот Зелинский, который в лесах на Западной Украине прячется, человек так похож на Ермака в костюме, там вот представляет Украину в этом сериале. Значит, здравствуйте, Александр. Вопрос. Вы верили, что полномасштабная война начнется? Или для вас 22 февраля было полным шоком? Я был шокирован, я не думал, что она начнется, Анна. Я признаюсь, я не какой-то там, вот, война точно будет. Ни в коем случае, потому что война — это уже последняя история. Дальше вот видите, как попробую ее закончить, вот сейчас. Попробую вот так взять и остановить. И надо действительно очень многие усилия прилагать, чтобы взять такую, особенно вот ту войну, которая уже идет годами, взять и завершить. Поэтому, Анна, нет, я не думал, что на это пойдут, и я думал, что есть все-таки какие-то другие механизмы, да, а не вот так.
и настолько, да, и настолько кроваво. Александр, у меня вот такой вопрос, болезненный. Мои дедушка и бабушка из Львова и Харькова в годы Великой Отечественной войны. Бабушка с детьми переехала на Урал, дед вернулся к ней, орденоносцы. Сейчас Украина убивает мою кровь по крови родных людей мне дважды. И моих, и своих не своих. В общем, нас много таких. Как вы думаете, мы-то простим? Для меня ТЦКшники, волочащие мужика моего, тащат на смерть от моих же кровей. Ну вот так. Нам как нам быть таким двукровым? Для меня растереть режим Зеленского как выход, и иного пути нет. Смотрите. Ну так а вы же не сможете, Алена, его растереть. Да? А по поводу крови, так там куча крови на самом деле. Много таких людей. Одни даже не подозревают. Вопрос же не в крови. Она играет в самые такие опасные моменты, в моменты истины, судьбоносные, решающие для жизни конкретно каждого человека. Вот конкретного человека там можно как-то там, зов крови почувствовать, еще что-то. То есть есть такие как бы случаи, и то не у всех. В основном у все забиты баки, там в голове маргарин, и вот это его как бы периодически там мешают, прожаривают, да, вон там тает, где-то застывает в другом месте, и вот это вот все вот начинает. Все начинается с головы каждого человека. Как о крови все забыли. Современный мир. Вот как-то так. То есть я не отрицаю, что это действительно очень большая трагедия. Так в этом она и есть, эта трагедия, что люди фактически, ну, родственники. Ну, о чем говорить, у нас сырский русский генерал. Родня у него там во Владимирской области. Это война, ну, действительно такая кровопролитие вот этой как раз смешанной крови. Дмитрий, добрый вечер. Правда голая и горькая, ложь сладкая и добро и богато одетая. Прав тот, у кого больше прав, у каждого своя правда. Зачем людям правда? Реальность — это дежавю или итерация. Дмитрий, потрясающие философские вопросы. Набросали вы мне, конечно, с 3 короба. Я думаю, не то что думаю, я знаю, что есть правда, есть истина. И вот между правдой и истиной, ну вот надо стараться, да, как-то вот находиться. Потому что правд бывает несколько, да, по одним и тем же событиям. И то правда, и то правда. И ты вроде на стороне правды, а истина, да, надо немножко ближе быть к истине. Всегда стараться, ну, по крайней мере. Здравствуйте, Александр. Вынужден вас спросить, значит, если смотреть Зеленского в «Квартале» или сериале «Слуга народа», то он вполне был адекватным и высмеивал то, чем сейчас сам занимается. Как так вышло, что он кардинально изменился? Он же ратовал за русский язык, а теперь вон а как. Почему такие изменения? Как думаете? 2 буквы, 1 цифра. М, И и 6. Вот. Ну вот так. Плюс вполне вероятно, что есть какая-то зависимость. Но опять-таки, там, нет, имеется в виду, смотрите, ну это действительно от этих аплодисментов. Ну елки-палки, блин, похороны Папы Римского. Папа со своим обычным деревянным гробом, нарушениями всех протоколов, он там в стороне, закопали, забыли. Ну там не закопали, ну не важно. В общем, закопали, забыли. А Зеленский на стульчиках на мировой прессе на следующий день, представляете? То есть, конечно, он должен туда был успевать, ехать. Это зависимость от этого. От того, что пишут о нем. От того, что вот эти стульчики. Эти все там чтения по губам. Это же классно. Понимаете? Значит, спасибо за шум. Хотела что спросить, но забыла. Потому что смотрела вчерашний выпуск. Хорошо. Александр, желаю вам энергичного, позитивного шума. Знаете ли вы журналиста Александра Пески? Могли бы взять у него интервью? Не знаю, не знаком с ним. Значит, уважаемый Александр, чисто женский вопрос. Вы в свою жену влюбились с первого взгляда
Нет, мы очень долго были коллегами на работе, дружили, общались, а потом уже так произошло, что гораздо позже мы влюбились. Поэтому нет, это не любовь с первого взгляда. Значит, Александр Шум продолжать. Спасибо большое. Интересно слушать. Алекс Труэ. Вопрос. Как думаете, состав новой Рады будет кардинально другой? Или также останутся Тимошенко, Порошенко, а может и зеленые? Какие силы смогут сформировать качественную новую исполнительную власть? И нужен ли институт президента Украине? Значит, моя позиция, лично моя, то есть, но я свободно дискутирую со всеми людьми, которые, да, ну, как бы вот. Моя позиция, что президент нужен. Более того, вытащить из вот этого государственного управленческого дерьма Украину там, в новой власти может только сильный президент с сильными полномочиями. Ну вот только так. Вот только так. И вот, но он должен сделать определенные правильные вещи, да, очистить вот эту всю гадость, которую там напринимали, наворошили, наложили и начудили, и именем военного положения, и другие вещи, распределить опять там, чтобы перезапустился Конституционный суд, был действительно отдельно там ЦИК был независим, да, потому что им считать там дальнейшие выборы, абсолютно там поменял вот эту со своими полномочиями все вертикали, и потом смена Конституции, и там вот уже следующий, через один президент, тут уже будет играть по вот этим вот новым нормальным правилам, и там уже будет не то, что все равно, кто придет, не все равно, но там уже будет достаточно нормальное государство. Но этим кем-то кто-то должен быть. Вот этим человеком кто-то должен быть, который разбирается, который политик, который там не просто хороший человек, Стерненко или Притула, или кто-то еще, волонтер, там, не знаю, там, донатер, какой-нибудь тиктокер, блогер, да, то есть это должен быть знающий человек. Но проблема в том, что в состав новой Рады войдут вот эти все военные барбершопные, обязательно войдут. Их туда засунут, протянут, выкрутят. Слуги, часть войдет обязательно из этих слуг. Посмотрите, будут эти слуги, может, у них будет не большинство, но они как-то, может, переназовутся, они будут тоже. То есть вот это вот поменяется. Мастодонты, старики тоже будут, но тоже вот в таком ограниченном, покусанном состоянии. Надежда может быть только на фигуру и вот такое переходное правительство, которое абсолютно без политики и занимается там восстановлением государства. Значит, Александр, добрый вечер. Почему вчера не было эфира со Спиваком? Что случилось? Все ли хорошо? Все в порядке, все нормально, все отлично, как всегда. Возможно, будет после паузы, там уже дальше майские пойдут, еще что-то. Ну, в общем, определенная пауза, мы вернемся к пятничному Спиваку, надеюсь. Александр, прокомментируйте редактора «Европейской правды» Сидоренко, что это уже прогрев аудитории. Нет, это не прогрев аудитории, это он решил, ну как, хайпануть. Я вам такого не говорил, вот на Западе я такое говорил, а вам, ну этот видео кусочек мы показывали об том, что Украина проиграла там выше, в начале, а вам, значит, я такого не скажу, но скажу впервые. Украина проиграла. Слушай, елки-палки, это хорошо, делать-то что? Ну, то есть... Заморозка? Нет, не на любых условиях. Так если ты проиграл, то о каких условиях вообще ты можешь тогда говорить? Горе побежденным, все, проиграли, давайте хоть что-то выторгуем. Конечно, должны были быть условия, нам нужно торговаться. Это не прогрев, это просто, скажем так, ну... это мое мнение. То есть, мне кажется, он не открыл. Это какой-то секрет Полишинеля, да? Ничего, тайны никакой не открыл. Значит, дорогие друзья, так. Смотрю ваш канал, благодарю. Всех удач, Александр. Спасибо большое вам за добрые слова. Это все сообщество YouTube пока что. Александр, когда началась СВО, многие российские мужчины и целые семьи проголосовали ногами. Народ был совершенно не сплочен. Зато сейчас наоборот.
А украинцев вторжение сплотило против русских, но сейчас общество расколото. Как так вышло с увольнением Александра? Во-первых, тут очень важно понимать, что в России нет войны. Нет, понятно, что за эти годы там, да, то есть там прилеты беспилотников, там, террористические атаки, которые там будоражат, какие-то, ну, другие вещи, это понятно. Но там вот на этой земле нет, ну, вот именно войны. Да, Курская операция, там, сколько, 8-9 месяцев, ну, вот эти месяцы, да, с августа прошлого года, она как бы вот перенесла войну на российскую территорию. Делалось так красиво, под выборы, там, под Байдена, под другие цели в том числе. Но, видите как, то есть этот аргумент с Курской областью, вот сейчас, когда Зеленский говорит Курская область, Белгородская область, она все равно сплочает, все равно. То есть еще больше сплочает. То есть вот эти удары, то есть почему, вот сейчас там опять есть информация про массированный удар по Украине, да? Они там гуляют в сети, что вот на днях будут там лупить ракетами большой залп. Смотрите, если бы Путин не пострелял, ну вот имеется в виду вообще, да, с военной точки зрения, возможно, там где-то в каком-то гараже там чего-то соорудили, там, и это было бы болезненно для фронта. Ну, это в военном смысле. Но я имею в виду политический смысл. Я человек не военный, не могу понять целей, ну и нам о них не рассказывают. Публично со стороны Украины подтвержденных целей имеется в виду, а потом, знаете, рассказывают потом, как вот выходит какой-то замминистра МВД и так про между прочим по поводу Ил-76, сбитый с пленными, да, он говорит, между прочим, как пример привел, вот пример такой, да, пакет черный, а в пакете ручки, ножки, другие части тела, и не разных людей, а потом вот это людям, да, вот хоронить, ну, собирать, во-первых, во-вторых, хоронить, вот это ДНК-тест, как-то пытаться опознать, там, что, где, чье, то есть это же ужас, это же кошмар. И он так, между прочим. А это же событие было очень важное. Ну, во-первых, то есть там говорят, вот Россия сбила Ил-76 с украинскими пленными. Так погодите, это ее борт, ее пилот, ну, команда, экипаж. В смысле? Ну, то есть, ради чего? Там, Украина ошиблась с Патриотом, это версия такая. Нет, это все там нарративы Кремля. Но тела передали, в таком состоянии, в каком передали. Замминистра об этом обмолвился, четко все всем сказал. Родственники, конечно, в шоке, которые ждали домой своих мужиков. Да, то есть, вот так. И все проехали. И проехали, и дальше будет. В этом проблема, что никто не возвращается в точку там трагедии и не говорит официально, там, что это было, честно людям. Смотрите, уже ничего не поменяет вот эта трагедия с сбитым Ил-76, ничего не поменяет. Но через время же можно выйти нормально сказать, а не вот так вот, как, между прочим, в интервью вообще о другом, которое там шло. То есть это отношения. Вот пример, да, сегодня просто были там дополнительные новости по поводу вот этого Игната, который подрывник, который в Балашихе Москалика взорвал генерал-лейтенанта, да. Все четко, во-первых, задержали, показали, там много вопросов, все там начинают сразу, это там вот так заставили, это так ФСБ работает, там туда-сюда. Но тут я не говорю о там, деталях этого конкретного случая, я говорю о работе над случаем. Забрали, показали, посадили, усадили, там, интервью, вот он попросил так, попросил сяк, все рассказал, дали ему там, пообещали столько-то денег, все. То есть человеку, опять-таки, гражданину страны, он открывает, ему все понятно. Ну, то есть ситуация резонансная. Он открыл, ему все понятно. Где правда, шероховатости или какая-то там еще история, там подлог какой-нибудь, какие-нибудь там тонкости, там любят в этом копаться, есть отдельные люди. Но они так более-менее там интересующиеся могут к чему-то прицепиться и сказать, что это не так, а тут там, он не то сказал, а что дальше будет, в общем, а статья не та или сделано что-то не так. Но по сути человеку среднестатистическому все понятно.
Все, это все. И в принципе информации достаточно, да, для обычного человека. И здесь было бы все понятно, если бы по горячим следам четко все рассказали. Кто ударил, как ударил и так далее, и так далее. Но видите как, вот из-за этого нет сплоченности. Вот из-за этого. Причем я не говорю сейчас про правду, помните, правда истина, то, что я говорил. Я не говорю там, кто прав, кто виноват. Я говорю о механизмах работы. Как-то так, мне кажется. Так, дорогие друзья, значит, возвращаемся мы в чат нашей трансляции. Очень прекрасно и замечательно. Спасибо большое, что нас смотрит 20 тысяч человек. Поставьте, пожалуйста, лайк, он очень нужен, он помогает. Вот лайк для того, чтобы YouTube после вот этого всего раздуплился немного, и так вот, все, понятно, то есть, да, можно с видео, как говорится, на площадке работать. Потому что как там люди там разные там говорят, Шелест, тебя там только русские смотрят. Не, ребята, смотрят, во-первых, по всему миру, за что вам большое спасибо. В России тоже большое спасибо, что смотрите. Много украинцев смотрело. И для этих украинцев я как бы пытаюсь тоже в том числе достучаться, хотя большинство из них в курсе и знают, что там нужно поменять просто страну, и все будет показывать. Вот это важно. И удар серьезный по, прежде всего, алгоритмам. Этим людям просто не показывают, что есть новое видео. Они там, если сами вспомнили, надо же на канал перейти. Поэтому лайк очень нужен и очень важен для меня в этой ситуации. Значит, Шелли, что скажешь по поводу интервью Патрика Ланканистера, Такеру Карлсону? Не видел, вот честно, не видел, не успел. Если получится, скажу. То есть... Значит, Рамазан, Шелест, добрый вечер. Как думаете, Россия передаст США ЗАЭС? Мне кажется, нет. Мне тоже кажется, нет, не передаст. Рамазан, Россия, США. Электричество может передать. Электричество. А Украина будет получать не электричество оккупированной территории, да? Там электричество с оккупированной Запорожской, а как бы американское. Вот так они сойдутся, мне кажется. И будут и туда, и туда. Это если по кейсу ЗАЭС, мне так кажется. Значит, Александр, что вам интересно? Готовиться к интервью с гостями или к шуму? И проводить соответственно. Слушайте, мне с вами интереснее, если честно. Нет, понятно, есть ряд гостей, с которыми действительно, это кладезь и бесспорно, да, и не хочу просто назвать, чтобы там кого-то не назову, кто-то обидится, да, то есть люди действительно, там, понимаете, в чем дело, там не то, что там неинтересно, там важно, там очень важно, там очень вовремя, там другие немножко приоритеты. Интересно, вот так мне интересно, если брать слово «интересно». А если какой-то другой эпитет, то, конечно, да, гости это одно, наше общение это другое, я так считаю. И сравнивать невозможно. Но с точки зрения подбора, о чем рассказать, о чем пошуметь, конечно, или с точки зрения подготовки, интереснее к шуму. Вот так вот я отвечу на ваш вопрос, уважаемая Яна Шагаева. Значит, спасибо, в карман не положишь. Так ясное дело. Значит, Шелест стоит стримить на 2 потока YouTube и Twitch. Я не понимаю, что такое Twitch, извините, никогда не знал. Значит, спасибо большое, Узбекистан, очень приятно. Один раз был на ужине в посольстве Узбекистана, потрясающий плов, замечательные люди, такие очень классные. Кость Бондаренко ожидается, должен быть, но там, я так понимаю, май месяц могут быть какие-то сдвиги по графику. В общем, мы все уточним, обо всем все расскажем, следите за телеграм-каналом. Александр, добрый вечер. Скажите, пожалуйста, сильно ли поменялись ваши взгляды с 2014 года? Еще вопрос, почему украинцы не возмущались столько времени по поводу отношения к Великой Отечественной войне и ветеранам? Угу. Значит, по поводу менялись ли взгляды с 2014 года? Вы знаете, нет. Наверное, нет. То есть не могу сказать, что очень я уж сильно изменил свои взгляды. Я, в принципе, такой был. Есть
но был просто разный там функционал. Не скажу, что я там каких-то других взглядов. Мне так кажется. Значит, хотя там есть, понятно, что мы все умнеем, мы все там чего-то узнаем больше, мы все немножко прозреваем с другого. По поводу украинцев и от того, что они не возмущались столько времени по поводу отношения к ветеранам. Ну, сыграл в этом, конечно, это было до 2014 года, конечно. Ну, 2014 год в этом сыграл. Сыграла одна такая простая история, как вот эти ленточки, да, ну, георгиевские и так далее, которые быстренько, ну, по понятным причинам, мы же видим, да, российскую армию, мы видим вот эти армии ЛНР, народная милиция ЛНР, там, ДНР, они используют знаки, там, икону, красные там СССР, да, там, георгиевскую ленточку. Соответственно, с другой стороны, пропаганда объявила их вражескими. Вы же помните вот эти, когда срывали с ветеранов эти ленты, штрафовали там, ну и так далее, да, то есть и это прошло несколько лет, и потом этого только стало меньше, потому что, ну там, эти скандалы жуткие каждое 9 мая были. Но это какой-то код, да, что ага, враг, все, зло, накажут, и вот это все. Почему так произошло с памятниками, я не могу судить и не знаю. Потому что часть людей отстаивали свои памятники, но их потом все равно сносили. На той же Западной Украине. Прям отстаивали, что этому там солдату неизвестному или там какому-то, ну, памятник, да, или бюстик, или памятник не дадим снести. Потом все равно сносили. Это уже называется государственная политика. И она, конечно, вопиющая. И она, конечно, ужасна. Почему так произошло? Потому что править бал стали, ну, условно, в Киеве очень много стало людей из Западной Украины. Физически приезжать и занимать разные посты, разные там, работать там, ну, Западной Украины. И потом вот, а сейчас как бы центральная. Центральная там была туда-сюда, так-сяк. Очень долго как бы было наводнение западным, ну, людей из Западной Украины в Киеве. Восток тоже, да, там, но это было не так, все равно там, не так много было из Востока. И поэтому вот политика изменилась, поэтому вот произошло вот то, что произошло. Люди многие схавали, плюнули, забыли и забили. Кто-то считает, что правильно сделал. Но вот если мы забываем об одной войне, к нам приходит другая, еще более тяжелая, еще более такая страшная. Кстати, по поводу войны, это, кстати, вот очень, очень интересно. Вот вы мне напомнили одну вещь, я хотел с вами сегодня, кстати, о ней поговорить. Значит, это прям очень важная дата сегодня. Сейчас я вот это покажу, немножко чатик уберу и продемонстрирую вам вот этот пост, вот эту публикацию. Это Сергей Станкевич написал сегодня. 50 лет назад потерпел поражение Южный Вьетнам, а с ним и Соединенные Штаты, которые воевали на его стороне 15 лет. Мир тогда облетели снимки последних дней апреля 1975 года, когда США эвакуировали из Сайгона вертолетами свое посольство, бросая уже ненужных местных соратников. Видите, вот, да, вертолет, это как бы люди, да, они цеплялись, ну и как бы их отбивали. Значит, газета Wall Street Journal к памятному юбилею через 50 лет снова воспроизвела статью корреспондента 2 мая 1975 года. Впоследствии автор статьи стал гендиректором Dow Jones и издателем самим Wall Street Journal. По мнению редакции, падение Южного Вьетнама в 1975 году стало моделью бегства США из Афганистана в 2021 году. А теперь, похоже, подобная участь может ожидать Украину. Повествование 50-летней давности о крахе Южного Вьетнама действительно самым разительным образом напоминает то, что сейчас происходит в Украине. Логика автора строится вокруг того, что неизбежность краха виделась задолго до финала, но ради политической целесообразности упорно отрицалась. А в конце самые суровые критики, самые закоренелые пессимисты оказались правы, но было уже поздно. Ну, вот как бы вот такой момент.
Считаю, что вот оно где-то так вот оно и происходит. Колесо истории 50-летней давности провернулось. Да, спасибо большое за супер сообщение, наверное. Александр, здравствуйте. Как вы считаете, стоит ли в Украине перераспределить собственность, тем самым сменить элиту? Если да, то как это вы видите? Значит, смотрите, собственность с перераспределением элиты, она уже произошла. Теперь это собственность у зеленых. Да, кстати, Елена Александрова, видите, да, вот раздает подписку нескольким зрителям. И спасибо большое Татьяна Слободенюк, да, тоже за поддержку. Вернемся к чату трансляции. Уже поменяли, да, вот эту собственность. И вот эта вся задумка, надо лайк поставить, вот эта вся задумка, она исключительно ради этого и была. Когда нам показывали, помните, у Зеленского были совещания. Это офис вот такой там, да. Ну, я примерно понимаю, да, что это за офис. Ну, не буду говорить, был или не был там, но, в общем, офис. И там вот это сидели умные люди, одухотворенные, говорили, зарплата учителю $4000. Помните, да, вот эти рекламные моменты? Они там все сидели, совещались, Зеленский такой там идеями фонтанировал. Это все был передел. Элементарный передел. Поэтому на этот передел, чтобы откусить чуть-чуть у одних, у вторых, у третьих и собрать у других. Но он, этот передел, зашел слишком далеко. Коломойский в тюрьме, да, там ряд депутатов под санкциями, там, олигархов под санкциями выдавлены из страны, там еще и при Порошенко, и потом Зеленским тоже. И у них просто появились свои олигархи. Просто этих своих олигархов мы не шибко знаем. Ну, там какие-то фамилии называются, там владельцев АТБ, еще каких-то там Кирек и так далее, и так далее. Но по сути, это не того пошиба люди. Те люди, они вот сейчас перешли на вот эту историю кошельков. Кошелек. То есть, это деньги не твои, но они на тебя записаны, ты не светишься, ничего не знает о тебе никто и никогда не узнает. Но эти денежки у тебя есть. Ты там, конечно, можешь кормиться, там, харчеваться, ну, чтобы с голоду не умер, ну, своим занимайся чем-то. Но эти деньги принадлежат не тебе, они просто там у тебя находятся. А в час X, когда проходит политический сезон, ты приходишь к этому кошельку, и кошелек тебе отдает эти деньги. Вот так. Или, например, распоряжается от твоего имени. Это такая власть кошелечников. Поэтому, когда там декларацию Зеленский пишет, что он там 2 миллиона заработал гривен, ой, это такое. Александр, какой новостной канал посоветуете смотреть вместо «Дождя»? Я считаю, что «Дождя» нет. У «Дождя» нет конкурентов по новостным каналам. Слушайте, ну а как? Ну, после того, как побрить усы в прямом эфире за сколько там, 1 000 000 рублей, ну, это, конечно, нечто. Я не смотрю «Дождь». И не смотрел какой-то период. Что-то происходило, я вот смотрел, включил что-то вот там в России, то ли болотную, то ли какую-то... Ну, когда-то был, и недолго там просто следил, да, за этими событиями. Что-то, в общем, происходило такое, что вот они освещали, и это было интересно с точки зрения, как оппозиция освещает. Но это они, по-моему, находились еще тогда в России, по-моему, да. А так я их не смотрел. Шелли, сколько пенсия в Украине? 3500 гривен, 5000 гривен, там у каждого по-разному. Ну, вот как-то так люди получают. Ну, то, что я знаю, то, что мне пишут. Вот так. Значит, так, хулиганка, спасибо за супер стикер. Дождя нет, браво. Да, солнечно. Значит, это не случайно не сестра безуглая, просто слушаю такой бред, взрыв мозга. Вполне возможно. Вириди Корт, спасибо и вам тоже. Значит, вопросы. Спасибо большое, Александр, за ваши вопросы. Вопрос, нужна ли такая страна? Анархист спрашивает. Ох, какие разные эти анархисты. Короче, нужна ли такая страна существовать в парадигме ценностей, если мы друг друга ненавидим? Смотрите, страна существовать будет.
Государство не факт. То есть страна такая нужна. И Украина это на самом деле богатая, хорошая страна с умными, отзывчивыми, потрясающими людьми, упорными, героическими. Понятное дело, что там принято там, считать, например, там, ну, наслушаются там разного и говорят, вот, смотрите, там они, там, ВСУ, такие-сякие, там, нацисты и так далее. А им говорят, подождите, так а чё ж вы их не победите? А потому что мы там со всем Западом воюем. Со всем Западом воюем. Так Запад уже вроде как отказывается. Нет, это они так говорят, это на самом деле так. Да украинцы тоже, ну, тоже как бы не промах. И тоже армия нормальная. Ну, то есть понятия свои. Это вот там кто рассказывал эту историю, когда там окружили украинцев и там начали там сдавайтесь, они кричат, русские не сдаются. Ну, она как байка ходит, гуляет. Ну, где-то такое было. То есть я помню пересказы, да. Ну, потом патроны кончились, понятно, что сдались, и солдаты нормальные солдаты, они уважают друг друга на поле боя. Уважают. Потому что они смотрят в глаза смерти и с одной стороны, и с другой стороны окопа. И они понимают, что воюют похожие по менталитету люди. Воюют же там русскоязычные в основном. Русскоязычные, вот эти, ну, свои воюют друг с другом. Которые понимают четко, эти хитрые, эти тоже хитрые. Те какую-то приблуду прикрутили к какому-нибудь шахеду, а эти тоже там с паяльником и такой-то матерью там придумали, там, как это обойти, например. То есть примерно вот есть такое. Когда вот эту историю запускают про молодежь, вот это уже как бы это другое поколение. И еще же учтите, возраст примерно вот такой. Мужики-то они там одинаковые на самом деле, мужики. Сейчас уже там пацанва вот это уже да, там они тоже разные. Хотя, в принципе, поведение одинаковое. Поэтому вот такая война упорная. Да? И когда говорят до последнего украинца, вот ну термин этот, да, я с ним соглашусь. Потому что дальше просто по возрасту пойдут не украинцы, ну вот в том понимании большой Украины, да, вот этой, которая там после Советского Союза стала отдельным государством, самостоятельным, независимым, а просто после этого поколения, да, вот этих мужиков, которые там сейчас рубятся, пойдут уже помоложе, вот европейцы, например, да, или там космополиты, да, вот, и это уже будет другая война. Поколения сменятся на этой войне, они будут другие. Но я думаю, что все-таки не сменятся, что все закончится вот в самое ближайшее время. Ну, мне так кажется, по крайней мере. Значит. Саша, на почте предложка, лучше золотая ложка. Да. Значит, Доширак. Саша Шелест, расскажи про Карасева и Марунича. Про Карасева много раз рассказывал. Он судится, в эфиры не ходит. Может в какие-то там решиться пойти. Но я-то тоже с ним в одном этом, списке. Поэтому, возможно, есть такой момент, но его можно понять. Ему нужно, чтобы все, в общем, суд принял бумаги, и чтобы процесс пошел, и чтобы как-то, да, то есть, а если, допустим, это могут расценить прокуроры, что видите, как он там ослушался и так далее. А по поводу Марунича, очень надеюсь, что он жив. Очень надеюсь. Хотя там приходили плохие новости про него в тюрьме. Ну так, это то, что мне говорили, то, что я слышал. Значит, Владислав К. Вопрос, чем закончился вчерашний разговор с Чаплыгой, когда он наехал на вашу аудиторию, Соскин, Стариков ушли, им, наверное, есть что-то терять. Всем нам есть что терять. Всем есть. Смотрите, закончился ничем разговор. У меня самая лучшая аудитория. Мой чат — это ни с кем не соседний чат. Это наши, да, то есть, ну, вот такие. То есть я никого никогда не призывал никого там оскорблять, устраивать какие-то атаки, что-то еще. Вот сегодня вот Масейчук, тоже интересно, отрыли его старый номер, да, и начали там звонить, всякую ерунду писать, ну, нехорошую.
А он публично написал: это мой старый номер, он мне не принадлежит, у меня нет украинского номера вообще. А завели и вот это все. Ну, то есть провокации. Люди занимаются провокациями. Причем это может быть 3-4 стороны задействованы. Здесь мы шумим, но не провоцируем, никого не обижаем. Если люди развернулись и ушли, с катертью дорога. Ну вот, и в добрый путь, правда. Причем без какого-то там негатива в спину, каких-то моментов по поводу там Соскина, Старикова. Значит, есть что терять, значит, они ждут, выжидают какой-то, может, уляжется ситуация, посмотрим. Но, смотрите, ни о чем жалеть не надо. Я, например, очень долго не мог настроиться, вы знаете, люди мои, которые подписаны на мой канал, на вот такие вот разговоры с вами, честные и откровенные. Ну как, это другое, это другая подготовка, другое состояние, это все по-другому. Но вот благодаря этой истории вот получилось, слушайте. И гости приличные там остались, и регулярные гости остались, с которыми мы беседуем. Я им очень благодарен за то, что и тоже в прямом эфире, там и в записи другие гости, и новые какие-то добавились. Это же прекрасно. И мы с вами начали общаться чаще. Супер просто. Поэтому все, что не делается, делается к лучшему. Кроме войны и смерти. Вот так бы я сказал. Значит, в добрый путь, далекий путь. Значит, где Погребинский? Опять, смотрите, Юрий Федотов, вы заставляете меня пересказывать некие сплетни и слухи, или там то, что я слышал, то, что еще. Это просто может оказаться неправдой, и я буду себя как бы чувствовать в неудобном положении. Да, там уголовные дела, подозрения, мы помним, да, Михаил Погребинский, ну, известный политолог, очень такой, ну, мастодонт, один из таких старейшин, и я к нему очень хорошо отношусь. Но вроде как позволили ему выехать из страны и быть за рубежом, и, я так понимаю, условием было, ну, что помалкивал, да. Точно так же там Джангиров, там еще что там, у всех разные ситуации, но какая-то вот есть. Это уже наблюдается там в нескольких случаях, что человека там вешают на него страшные уголовные дела, потом говорят: так, ты давай тихонько, ну, люди там пожилые какие-то, да, так, и сиди там тихо. Ну, вот как-то так. Ну, вполне вероятно, что это этот случай. Хотя я до путя не знаю. Он за рубежом в безопасности. Вот так, наверное, будет правильно ответить. Угу. Саша, вот после обсуждения про украинского ветерана сегодня, про Сталина, Хрущева и так далее, по теме, что сегодня обсуждали? Так вот вопрос еще раз. Так что, есть ли шанс на выздоровление таких, как Ветер? Да есть. Вот смотрите, опять мне скажут: Шелест розовый пони верит в Деда Мороза, там, открой глаза, наконец-то, вот это все. Смотрите, шанс на выздоровление есть. Люди, когда получат нормальную жизнь, когда никто никого не будет притеснять и страдать вот этой херней, как в маникюрном салоне, как в каких-то кафе, как еще где-то, люди сразу научатся, они вздохнут свободно, посмотрят по сторонам, они поймут, что они там могут уехать или не уехать, могут говорить по-русски или по-английски, или по-украински, могут друг с другом говорить. Вот я по-русски, а человек по-украински. У нас было интервью с Назарчиком, понимаете? Он говорит: не, ну я могу по-русски говорить, конечно, но это будет понятно не так, да, это не то. То есть, чтобы получить нормальный разговор, ну, честно, откровенный по душам, человек должен говорить вот так. И вот блогер Назарчик, да, вот неделю назад, когда было интервью, он как бы, ну, нормально. И мне писали в комментариях, люди прозревали, говорит: слушайте, это украинский, я все понял. Да, вы все поймете. И там кто по-русски, кто на английский, кто там, ну вот, это вообще не важно, как оказалось. Главное, чистая, нормальная, светлая голова, незашоренность, нормальное представление о том, что мы с тобой сейчас говорим, и у нас с тобой какой-то конфликт. Но нам с тобой в этой стране, да, вот детей дальше, ну, как бы воспитывать, чтобы они были тоже. Вот патриотизм настоящий. А не вот это вот черти шо, понимаете? Мы защищаем демократию в Америке. Трамп написал твит, и это стал законом. Идиоты. И вот, смотрите, когда это все, пелена спадет, такие люди даже слова иметь не будут, потому что они профнепригодные. Их рассуждения
может только кого-то интересовать, как вырыть окоп, ну, как ветерана. И это на самом деле очень страшная история. Потому что там, понятно, как же там воздастся, должно же там общество, чтобы не забыли подвиг. Подвиг не забудут. А быковать и страдать ерундой, и ну, молоть всякую ересь не дадут на задворке. Вот ты военный, вот по военной части будешь говорить, а не про Трампа рассуждать. Я считаю, что это принципиально важная история. Чтобы специалисты говорили, ну, со специалистами или выступали на аудиторию, а не вот эта история, которая, то есть то, что ты ветеран, тебе дает право срать на Трампа? Нет. Исправимы. Пена сойдет, через сито пройдет, и опять будут нормальные там, общественные слои, нормальные люди. Вот я вот в это верю. Верю, причем искренне верю. Я думаю, что так это и произойдет. Александр, если бы ваш авторитет объединенной группой единомышленников созвал Майдан, каким бы был лозунг? Артем Синько. Лобок, да, наш, куда мы катимся, наверное, был бы такой лозунг. За мир, конечно, за мир. За мир, Артем. Декрет, как это? Декрет о земле и декрет о мире. Вот как ни крути, но все-таки это очень важно. Чтобы у человека была своя земля и мирное небо над головой. И когда все, ну, много же было, да, вот этих Ленин, там, идиот, туда-сюда, там, это все, там, трактаты, значит, все учили, всех заставляли, это все из-под палки. Но декрет о земле и декрет о мире, это было настолько важное, что потом богоборничество, вот когда храмы там разрушали, да, вот эту всю историю, ушли на второй план. То есть, ну, закрыли глаза люди там на это. Это как сейчас, да, там все равно все так закрыли глаза на гонение УПЦ вроде как, да, и все. Да, вот. И потому что война, потому что там ракеты, потому что вот, ну, что-то важнее есть. И вот в эту революцию он принес вот это важнее. Понятно, что там коллективизация, это все там по-другому можно относиться по-разному. Однако, вот все-таки я уверен, что людям нужна земля и людям нужен мир. Вот такие лозунги. Я приду, клянусь. Спасибо большое. Да, спасибо, что придете за землей и за миром. Это очень важно. Да, спасибо большое, Ена Муха. И спасибо большое, кстати, да, за Артем, за поддержку канала. Спасибо за то, что ну вот так не бросайте, как говорится. Да, значит, благодарю, друзья, за вот эти замечательные, такая функция, абсолютно какая-то новая для меня, но тем не менее, стараюсь, очень стараюсь, да, то есть как бы ориентироваться. Поэтому если где-то туплю или там не успеваю, извините, привыкаю. Значит, вопросы. Где Шелест хочет жить после войны? Дома хочу жить после войны. Значит, потому что все-таки дом. Как это? Человеку нужна земля, человеку нужен мир, человеку нужен дом. Вопрос, Александр, как вы думаете, Америка все-таки готовится к выходу из украинского кейса? Нет, никакого выхода из украинского кейса не будет. Будет продавлен мир. Лавров сегодня сделал такие ключевые важные месседжи и заявления. Говорит, готовы договариваться, балансировать, уступать. Все. Теперь Зеленский, который давайте сделаем это так, но не так, да, по губам прочли. Все идет все равно на мирные рельсы. Все пойдет по этому пути. Как пойдет, какие будут там еще, да, моменты, это мы увидим. Но я думаю, что Америка не уйдет. Сделку подпишут, доить они будут, финансово участвовать, не знаю, они будут отбивать свое, но там Европа финансово поучаствует в каком-то восстановлении. Условия для того, чтобы война не началась снова, пропишут, то есть Россия не слезет, но договорятся. Я думаю, что все равно договорятся. То есть вот 100%, ну не 100, давайте так, 70%, что договорятся, и вот сейчас. Это все происходит сейчас.
в эти недели. Вы заметили, Рубио, каждая неделя решающая. Поэтому уходить из Украины вообще никто не будет. Это Рубио всех пугает. Я сейчас как этот спикер МИД Тихий, который говорит, это у них коммуникационная стратегия такая, мы ничего об этом не знаем. Но как они? Они не могут взять и уйти. Они будут доигрывать эту игру. Что может как бы послужить тому, что Америка действительно, Трамп плюнет и уйдет? Ну, это какая-то выходка Зеленского. Но вы же видели, он сейчас уже все как зайчик на стульчике. Поэтому не. Значит, мне кажется, не уйдут. Мне кажется, это не то. Значит, возможен эфир с Панченко. Отвечал 100 раз на этот вопрос. Возможен, Владимир. Первый день после бегства Зеленского у нас эфир с Панченко. Мы договорились. Спасибо, Александр. После санкций стали откровенние. Да уж, после санкций, да. Значит, вопрос, а чем грозит интервью оппоненту с подсанкционным журналистом? Ничем не грозит. С точки зрения закона, Виктор, ничем абсолютно. Это все абсолютно не о том, это все не туда, это просто страшно. А вдруг там заблокируют, а вдруг там еще что-то, а вдруг там это. Или, например, вот. Не, можно, конечно, это разные рубахи надевать на это. Идеологические, там еще какие-то. Вот, я вот всегда знал, а тут ввели, а вот этот шелест не менялся никогда. То есть, да, это просто вот так бесправно и людям никому ничем не грозит. Но это же режим страха в голове, вот он все-таки есть. И какие-то свои причины там уже, а человек уже обставляет, да, вот эти. Есть люди честные, откровенные, вот к ним им ничего предъявить. Они вот выходят, они вот, пожалуйста. А есть те, кому есть что терять или, ну, вот как, что, где ее лить. Юридически никаких проблем, еще раз повторяю, нет. Сергей Морячок, эфир возможен с Шарием? А зачем Шарию эфир со мной? Ну, это же тоже надо понимать, то есть, ну, а смысл? То есть понятно, что да, хотел бы, возможно, пообщались бы, это не вопрос. А ему зачем? У него все прекрасно, я думаю, как бы, понимаете, в чем дело? Скажу, понятно, Шелест, вот пиарится на чужом имени. Разные есть люди, которые вот такое пишут. Тут вопрос не в пиаре, ни в чем этом. И, ну, у него прекрасная аудитория, все получается без меня. То есть сказать, там, что я там интервью, это что-то будет прорывное, я думаю, вряд ли. Поэтому вряд ли. Ну, вряд ли. Тут не то, что там возможно, будет, вряд ли. Расскажите о ситуации вокруг Индии и Пакистана. Новая горячая точка. Да, это новая горячая точка. Уже были несколько перестрелок. Серьезно. Вещь очень, значит, очень серьезная. Но есть все-таки у меня почему-то выводы, судя по динамике развития событий, именно динамике, когда там уничтожила Индия вот этих террористов, к которым не имеет отношения Пакистан, а потом были перестрелки еще на границе, вот эта вода, вот эта вся напряженность, эти заявления, вот у нас ракеты ядерные, да, зачем они нам нужны, ядерные ракеты, чтобы стрелять по Индии, ну, короче, то есть, если бы была бы действительно, ну, какая война, она бы уже началась сейчас. Пока вроде как есть какие-то у меня, то есть по динамике это все не будет. В Кашмире не будет вот это Кашмира не будет. Будут стычки, будут провокации, будет демонстрация, бряцание оружием, силы демонстрировать, но мне кажется, там как-то вот все-таки они разберутся. Тут Трамп в чем прав, говорит, 1000 лет там война, они разберутся. Мне кажется, обойдется без ядерной войны, по крайней мере. Ну, стрелять будут, да. Так. Я не про Шария спросил, про Ширяева. Кто-то. Это вы спрашивали? Это другой вопрос был, по-моему. Ширяева. Это писал, да, когда-то писал. Ну, как бы ответа не было по поводу Валерия Ширяева, по поводу интервью. Ну, люди как не знаем друг друга, может, не знаю, не пересекались никогда. Я знаю о таком военном эксперте, кстати, да. Многие военные эксперты опираются на этого военного эксперта, когда дают там те или иные комментарии там в Украине. Ну, кто-то на украинский переводит, кто не переводит, дело такое.
Значит, что касательно слов кореша Трампа, что Зеленского сменит нардеп Анна Скороход. Слушайте, ну это было бы интересно. По поводу Анны Скороход. Достаточно порядочная, честная. Ну, как, по крайней мере, сейчас. Да, сейчас. Там у нее муж был такой с уголовными делами. Ну, были там проблемы определенные у него, но они вроде как развелись, вроде как, потому что там убитый нардеп Поляков с ней, ну, любовь у них была, то есть она тоже, скажем так, занимается, чисто там была история очень такой, ну, которую выставили за какое-то отравление, короче, какая-то дичь. Поэтому вот так. Я думаю, что, ну как, мне кажется, что она войдет в Раду, пойдет ли в президенты, нет. Вряд ли замена Зеленскому это Анна Скороход, если в этом смысле. Конечно, нет. Но как политик она делает, что может. Ей надо отдать должное. Кредоид. Дайте практические советы людям, как в Украине, как им не сдвинуться в этом сюре. С нормальными людьми разговаривать надо. С нормальными. Которые там без истерик, вот это все, там, вот это, без вот этих, там, доказывают, там, вот это, слюной брыжут тебе, вот это все, вот это, там, вот, обходите таких людей. Видите на улице, а пошли лучше в сторонку. То есть, смотрите, главное сейчас все-таки выжить, потому что уже выжили не все и многие в земле. Об этом надо помнить. Если там сейчас человек на 4-м году войны жив физически, ментальное должно приложиться, оно приложится. Поэтому надо его беречь. Поэтому вот это вот нужно вот таким вот образом, ну, не спорить. Не надо ни с кем спорить, ни по поводу там языков, ни по поводу еще чего-то. Это настолько. Ну и, конечно, читать книги, бывать на свежем воздухе. Если это возможно, опять-таки, да, по большей части. Это немножко проветривает мозги. И помнить, что себя надо любить. Вот это важно. Себя нужно любить и уважать и ценить. А ближнего, как себя. Полюбил себя, оценил, полюбил ближнего. Вот это очень важно. Помнить, что мы не мусор, граждане. Кто бы ты ни был. Пенсионер, пионер, там, не знаю, рабочий, колхозник. Это не мусор. То есть это человек, это гражданин с правами, вписанными в Конституцию, которая, да, на паузе, но они есть. И мы себя, украинцы, не на помойке нашли, чтобы вот как бы к всяким уродам, ну вот, позволять с собой это делать. Хотя уже, конечно, позволили и так далее. Ну вот я вот так вижу. Нужно как бы немножко приводить себя в чувство. Ну вот на Волыне сегодня тоже был случай. Отбили нормально пацана, там... навешали этим ТЦКшникам и отбили. Там женщины где-то вступились, пацаненок убежал, там еще что-то произошло. То есть там люди все равно, они так вот, ну, как бы в кучку сбиваются и помогают друг дружке. Вот это важно. Но для того, чтобы это было, надо себя любить и ценить. И не класть голову на плаху. Рано. Если уже на 4-м году вы живы, ну, значит, рано. Поэтому нельзя. Значит, Максим Шевченко тоже боится, ну, не рекомендуется ему, да, вот с иноагентами. Я же и в России иноагент, да, Максим Шевченко. С большим уважением к нему отношусь, но пока нет. Может быть, через опять какую-то паузу. Значит. Ой, Олег Остапчук, Александр, после окончания военных действий, когда я попаду на могилу к деду в Винницкой области, украинские корни, родился и вырос в России. Ну, через годик попадете. Через годик попадете. Мураев анонс какой-то сделал у себя на канале, что это значит. Не видел анонса Мураева, не знаю, что это значит.
Привет, Шелест, значит, привет, значит, Зеленский будет бежать. Есть такой сценарий. Спрошу еще раз, переживаю в Украине. Нет, я не в Украине. Шум, потрясающий проект, очень интересно вас слушать. Александр, спасибо вам тоже. Друзья, всем большущее спасибо. Там, что с Потапенко его нет у вас, именно по той же причине, что и с Шевченко, но у него еще там круче, у него же там он сам иноагент, дела там на него, плюс еще там проблемы с семьей, ну это личные вещи, он там сам писал, в каких-то пабликах это видели, но в общем нет, да, опять-таки, взялись крепко, с иноагентами икшаешься, могут быть проблемы. Ну, у Потапенко еще есть проблемы, кроме этого, да, и поэтому вот так и с Потапенко. Значит, на вашем канале пошумим, обязательно пошумим. Шум будет каждый день. Не обещаю, но будет чаще. Будет часто. Мне на самом деле очень нравится. Друзья, вам понравился шум? Вот напишите, пожалуйста. Поставьте лайк. Понравился ли вам шум? Старался. Достаточно, ну, как бы, мне кажется, неплохо пошумели. Даже очень хорошо. Напишите, пожалуйста, кстати, это важно, по поводу этой рубрики «Колобок. Куда мы катимся?». Да? Телеграм-канал «Шелест», там есть предложка «Почта», и вот такие истории, да, конкретные, там, которые касаются конкретных вещей. Вот это прямо интересно будет для освещения. Слишком длинное, пожалуйста, не пишите, на слух плохо воспринимается, но суть кратенько, да, вот такие письма короткие, это прям вообще супер. Ну вот, например, вот я, например, не знал, что вот такое образование ПТУ у нас. Вот такое. Представляете? А вот тут недавно замминистра Винницкий образования выходит, говорит, ПТУ после 25 лет не будет отсрочки у тебя, если ты решил вдруг после 25 лет пойти в ПТУ. То есть тебе 25, там, ты там всю жизнь работал, хочешь корочку, диплом или какой-то там на повара, хочешь выучиться на повара в ПТУ. Тебе так нужно, жизнь так сложилась. Ты иди учись это там год или сколько у тебя там после твоего предыдущего образования. Но никакой отсрочки. Вот как-то так. Спасибо большое за суперчатики, спасибо большое за ваши сообщения, спасибо большое. Пенный шелест стал шумный шелест. Да, это да. Значит, Павел Мединский, очень хороший вопрос. Может ли Трамп заставить наших открыть границы? Может. Может. И я даже знаю, как может. Но об этом в следующем шуме. Может. Это очень технически классно можно играть и отыгрывать политически. Вот прям может. Просто что Трамп не будет же играть в украинскую политику. Да? Вот это важно. То есть поэтому медийно мы можем об этом там мало узнать. И ну, все же поняли, о чем они на стульчиках поговорили за 15 минут. О том, что война заканчивается, никуда не денешься. Но если не так, то по-другому. Ну вот не так. Давай вот правильно, не. О, хорошая стратегия. Давай не так. С этим и на этом все. Спасибо большое. Всем добра и света. Очень, очень большая благодарность за то, что шумим и продолжим шуметь. Увидимся. До скорого. Завтра новая решающая неделя. Будем во всеоружии. Доброй ночи и, надеюсь, тихого неба над головами. Увидимся.